спасибо, что скачали книгу в бесплатной электронной библиотеке Realli.ru. http://realli.ru. Все книги автора. http://realli.ru. Аутхар Иванов Вячеслав HTML. Это же книга в других форматах. http://realli.ru. Бак Иванов Вячеслав Свет Вечерний HTML. Приятного чтения. Вячеслав Иванов Свет Вечерний. И поэзия. Весенние ветви души. Побеги от древнего древа. О чем зашептались в тиши? Не снова лезвечная Ева. Ногая встает из ребра. Дремотного первенца мира. Невинное чадо эфира. Моя золотая сестра. Выходит и плещет в ладони, девясь многозвездной красе, впивая вселенских гармоний, все звуки, отзвучая все, лепечет, резвясь, Гесперидом, кидайте мне мяч золотой, и кличет морским нереидом, плещитесь лазурью со мной, острова, нас в гости плыть к богам зовет заря, за синие, широкие моря, но прочные нас держат якоря, мы, вольные когда-то корабли, как паруса созвездий тех вдали, вкоренены недвижно вглубь земли, и влажную мы помним пелену, что в ласковом лелеет нас плену, как тонкую воздушную волну, отяжелел небесный океан, где, изнутри когда-то просиян, плыл сонмом звезд наш самоцветный стан, так пленные тоскуют острова, вы туже быль запомнили слова, под игом дней живые божества, сошедшие на грудь земли сырой, с небес, где встарь вы тешились игрой, живых лучей, как звезд крылатый рой, Мемнон, в сердце, помните любить усталым, мать Изида, как я сберегу, встречи все с тобой под покрывалом, все в цветах росинки на лугу, все ко мне склонявшиеся лики, нежных душ, улыбчивых теней, в розовом и белом повелики, на стеблях моих забучих дней, или все, что пело сердцу, помни, отомает чуждый небосклон, у тебя, родной каменоломни, изваянный выходец, Мемнон, и когда заря твой глыбный холод, растворит в певучие мольбы, ты не вспомнишь, как подъемля молот, гимном солнце славили рабы, или должно, что пало в недра духа, вдовствовать в хранительной тиши, как те звоны, что всплывают глухо, из литейских омутов души, чтоб тоской по музыке забвенной, возле рек иного бытия, по любимой, в чьих-то чарах пленной, вечно болен был и волен я, туча, все может обручить, с эфирным строем лира, и светом лики мира, как ризой облачить, почто же сизой тучей, плаву я, тень влача, над радугой забучей, беспечного ключа, в горниле воспаленном, расплавится слеза, лобзает дол гроза, наитием исступленным, дай ливню не сразить, Господь, лилея хрупкой, дракону просквозить, лазурью и голубкой, дрема Орфея, я мелос медленно пою, и звезды вечные витают, улыбки сонные летают, и розы юные вплетают, в кефару томную мою, смолкают струны золотые, под розами, сверкают спицы, авророю зажженной колесницы, из трепетов литые, беззвучного огня, слепительное марево, звеня, ожившая разбудит лира гимны, когда поникнет в пурпур дымный, видение дня, элевсинская бича, ночь, в твоей амброзийной волне, отдаюсь я глубокой весне, но грустны, как забытые сны, мне явлены лики весны, отлучающие светами дня, от сосцов твоих темных меня, чуть к дымящимся персям твоим, я приник и поник в этот дым, благовонный ливана крохой, на жаровне и стаять глухой, где душа с божествами в огне, сочетается тайной весне, певец в лабиринте, Юргесу Балтрушайтесу, певец, если солнце в лабиринте, небу жаль похоронить, боги солнечные, киньте, мне спасительную нить, сопровождение флейты, вы в отщели, музы, пели, в ночь пещер, в земные щели, луч ты должен уронить, я в могильном лабиринте, или из уст мне душу выньте, или киньте, боги, нить, эхо сводов, над младенцем в колыбели, парки пряли, музы пели, уронили в колыбель, парки, золото кудели, музы, сладкую свирель, если небо колыбели, мог ты в сердце сохранить, из божественной кудели, свей водительную нить, если солнце в ствол свирели, мог ты гимном полонить, ей верна, к родимой цели, поведет, потянет нить, вы же, в темном лабиринте, обитающие боги, стерегущие пороги, солнце алчное пленить, умоление не отриньте, дал певец, чего хотели, души тьмы, вам, луч свирели, гостю, солнечная нить, Ариадна, пробуждаясь в лунном луче, что звучало так напевно, что молило так узовно, что забилось вновь прерывно, что опять встомилось жадно, сердце в персях дивно сонных, успокоенных усладно, где я, в недрах темнолонных, подземельная царевна, Ариадна, Ариадна, он ушел, а ты, забылась, ах, забвенье лишь отрадно, руку положив на темя, пурпуром лазурь затмилась, остров поплыл, стало время, вот, я дома пробудилась, милый, вновь ты, вновь мне ведом, лев, ревнующий к победам, солнце, бог, весенний дождь, или Орфей, певучий вождь, ты один, как я едина, солнцева невеста сына, дочь Миноса, на покой, я усталого склоняю, темя тонкой рукой, чаровница осеняю, сонный мой разомчив хмель, я, как мать, приникну к сыну, и из груди тихо выну, колыбельную кудель, озарятся свода ярко, буду солнце прясть, как парка, выпряду золотую нить, лишь взыграет на свирели, милый странник, вспыхнет нить, он спасен и вновь у цели, должен в солнечном пределе, деви ночи изменить, лира Иось, Валерию Брюсову, один, слепец, в тебя я верую, о, солнечная лира, чей рокот глупь эфира, под пение аонит, колеблет правой мерою, и мир мятежный строит, меж тем, как море воет, и меча меч звенит, ты скована из золота, и падают, как пчелы, журчащие пактолы, на жаркие рога, удары слышу молота, по наковальне рока, но славит свет с востока, верховная снега, за ось и ось ломается, у поворотной меты, не буйной кометы, перестают средь
полей, а где-то разымается застава золотая, и кличет в небе стая родимых лебедей. 2. Есть Зевс над твердью и в Ирыбе, отвес греха в пучину вбрось, от Бога в сердце и к Богу в небе, струной протянутая ось, поет да будет отчей воли, в кромешной тьме и в небеси, на отчем стебле, колос в поле, и солнце на его оси. О, дай мне плыть, святая лира, средь мусикийского эфира, одной из согласных лун, лишь на мгновение, беззаконной, слепой кометы бег уклонный, касается вселенских струн, рестатель, коль у нижней меты, квадриги звучной дрогнет ось, твори спасение обеты, бразды руби и путы сбрось, и у пелопса ли возницы, у аномая ли проси, для новых игрищ колесницы, на адамантовой оси, а ты, кто в солнце нас поставил, коль сын твой прямо к полдню правил, пылающую четверню, вдали блужданий фаэтона, дай в розах млеющего лона, и стаять медленному дню. 2. Каменный дуб, хмурый молчальник, опять бормочу втихомолку, стихами, хочет и каменный дуб майской листвой прозвенеть, дремлет в чеканной броне под бореями бурными, зиму, зеленью свежей весна в пологах темных сквозит, черную ветвь разгляди, под металлом скорченных листьев, ржавый смеется тюрьме нежный и детский побег, Евксин, ласточки вьют свой уют под окошком, зяблик слетает к рассыпанным крошкам, в трапезной нашей, за дверью горят, в садике розы, давно еще вешней, весь он белел алочой и черешней, лишь кипарисы все тот же обряд, смуглые, мерно склоняясь, творят, что там, в оправе лиловых гликиней, гладью сверкает алмазисто-синий, смотрит Евксин сквозь ресницы чинар, пестун лазурный медийных чар, я под окраинью сяду чинару, сонной мечтой убегающий парус, в миф провожать, в розовеющий пар, светлячок, душно в комнате, не спится, думы праздно бьют тревогу, сонной влагой окропится, вежды жаркие не могут, сумраком неусопленный, взор вперяется во мглу, что забрезжило в углу, зорькой трепетно зеленый, дух волшебник ночи южной, светлячок к окну прильнул, словно в дом из тьмы наружной, гость с лампадой заглянул, словно спутник снов бесплотный, миг свидания упреждая, подал знак душе дремотной, упорхнуть в дубравы рая, зимняя буря, гнет и ломит ноша снега, кипарисы нежные, и корчует вал с разбега, грабы побережные, все смесилось в тусклой хляби, твердь и зыби в южные, кто вас губит, кто вас грабит, вертограды южные, и сквозь лязги волны визги, племени олова, Зевс гремит и плещет брызги, плавленого олова, смертью мутной зеницы, водит над пучинами, ветхий кронос, бледнолицей, треплющий сединами, дельфины, в снастях и реях засвистел ветер, пахнущий снегом и цветами, он силой вылетал на свободу из тесного ущелья, из-под самого пароходного носа стали выпрыгивать проворные водяные жители, дельфины, крутым побегом они выскальзывали на воздух, опустив хвост, описывали дугу и вновь погружались без всплеска, а Н толстый, письма с пути, ветер, пахнущий снегом и цветами, налетел, засвистел в снастях и реях, вырываясь из узкого ущелья, на раздолье лазоревой равнины, как тритон, протрубил он клич веселья, вздох весенний кавказского борея, вам, курносые, скользкие дельфины, плясуны с крутогорбыми хребтами, на гостиной скликал вас, на веснины, стеклоокого табуны нерия, силой рвущейся в устье из ущелья, ветер, пахнущий снегом и цветами, полдень, в озеро сходят небеса, по бирюзе однообразной, струятся россыпи алмазной, развязанные пояса, им блица зыбкой мглой леса, как тлеет пепл в жаровне праздной, колдует зной, котел кипит, двоится марева природы, в гробу хрустальном дева спит, над нею латник держит щит, светилу дня так снятся воды, водам, полуденные своды, и дважды солнце лик слепит, зых, на зыхе нет ни виноградной, в кистях лозы, ни инжиря, все выжег зной, все выпил жадный, и в сакле я дремал прохладный, до половины сентября, а перед саклею, горя, с эфирами восточной славы, текли хвалынские струи, и мило стали мне твои, а зых, возгорий плоских главы, твой остов высохший змей, меж двух морей живой оправы, и солнцем пахнущие травы, и в белом камне колей, фламинго, ша, плоской чащашей, розовой по краю, лотос белый зыблется над Нилом, и чертит фламинго в синем небе, дуги света розовей авроры, этих красок юность помнит взоры, мать-земля себя подобной гебе, видит в них, как в зеркале застылом, обрученный суженому раю, кот ворожей, два суженных зрачка, два темных обелиска, рассекших золото пылающего диска, в меня вперев, мой кот, как на заре Мемнон, из недр ракочущих изводит сладкий стон, и сон, что семени в нем память сохранила, мне снится, отмели медлительного Нила, и в солнечном костре слепых от блеска дней, священная череда идущих в шаг теней, с повернутым ко мне и станом, и оплечьем, и с профилем зверей на теле человечьем, подобие ястребов, шакалов, львиц, коров, какими вдол глядит полдневный мрак богов, очнись, не Нил плескал, не сонный кот мурлыкал, размерно бормоча, ты чары сам накликал, ни пальм ленивых нет, ни друга мирных нег, а печа жаркий глаз да за окошком снег, подражание японскому, голых веток оснеженный злом, круглый месяц на дне, голубом, ворон на ветке во сне, снег отряхает крылом, ноктюрн один, ноктюрн и ты, ропот воли в сумраке полей, мусикийских темных чар милей, пес провыл, и поезд прогремел, ветр вздохнул и воздух онемел, лишь вода текучая журчит, тайна звездоустая молчит, в черных складках ночи сладко мне, невидимка реет в тишине, не своей тоскою тосковать, трепет сердца с дрожью звезд сливать, земля, Илье Голенищеву Кутузову, повсюду гость и чужанин, и с музой века без
безземелен, скворечниц вольных гражданин, беспочвенно я запределен, и по-иному лук мне зелен, журчит иначе студенец, под синницей лесных молелен, чем жницель, пастушку овец, микулам, сельским уроженцам, поднявшим ралами поля, но и скитальцам, отщепенцам, ты мать родимая, земля, и в одиночестве, в пустыне, в смарагдовой твоей раине, едва склонюсь к тебе, дремля, ты шепчешь, сонный мох стиля, о колыбели, о святыне, серебряный бор, эны, Шатерникову, посвящение, хаец цидицам цицине пиромоини скуева цатнтур, аргенти син салтибус, теплауденти, михиюнсти симену перхарати, цултар фацунди рустицы, 2, эти 10 песен составил я в милых мне лесах, серебряными прозвали их, ты одобрил мой почин, любимый Гораций, красноречивый певец полей и лугов, Влад, запев, и рад бы я в зеленый рай, смеется муза, поиграй, там на рожке пастушьем, Влад ветерку и ручейку, мудрил ты на своем веку, дружил и с простодушьем, и рад бы в рай, да, знать, лихи, на сыне города грехи, не выпустит на волю, из плена каменных столиц, навстречу ветру, гамму птиц, изыблемому полю, 1, бор над оползнями красный, за излученной реки, отлагающий пески, кругозор голубой ясный, перелески до лески, вот могильник зеленеет, стародавней татарвы, церковь тут и там белеет, и в тумане розовеет, блеща, марева Москвы, край исконной мой и кровной, серединной, подмосковной, мне причудливо ты нов, словно отзвук детских снов, об Индии баснословной, 2, лес опрокинут в реке, веспер в ночном челноке, выплыл и вспыхнул алмаз, где-то в бездонной реке, видел я в жизни не раз, в сей вечереющий час, как выплывал он и газ, веспер на сонной реке, что же в старинной тоске, слезы струятся из глаз, словно приснилось лицо, милой моей вдалеке, словно кольца на руке, верное ищет кольцо, 3, ловлю в реке тускнеющий, жемчужно-бледный знак, лишь в небе пламенеющий, затеплится маяк, уж сумраки древесные, слились в вечерней мгле, и призраки небесные, склонили взор к земле, и быль воскресла маревом, и вновь пловца зовет, любовь обетным заревом, и вновь Леандр плывет, 4, в какой гармонии природа, легчайшей поступью харит, обряд дневного хоровода, пред оком видящим творит, как нежно с тенью свет мирит, прозрачный сумрак цветом красит, в каких венцах, одна, горит, когда цвета вещей погасит, 5, заплаканный восход уныло я встречал, зардев по краю, бор дичился и молчал, и прятал меж стволов испуганной тени, семья берез, развив зеленой мрежей сени, роняла капли слез при качке ветерка, сияла зеркалом предчувственным река, но клики первых птиц не раньше прозвучали, чем, брызнув золотом сквозь облако печали, укравшие зарю, беспечно горячи, в развороженный лес ударили лучи, 6, уязвило жарким жалом утро бор, под глухим нашло забралом утро бор, по стволам янтарных сосен рдеет жар, опоясало кораллом утро бор, под зелеными шатрами красный пир, упоило светом алым утро бор, огласило буйным бубном, медью труб, и ликующим кимвалом утро бор, 7, и чудо невзначай в дубраве подглядишь, вот час, вечерняя прозолотилась тишь, лиловые стволы повиты сном и страхом, а на прогалине, дымясь летучим прахом, сияет хрисолит огнистых двух полос, то след от солнечных промчавшихся колес, вот ветвь червонная, не та ли, что иные, вела через темный дол, волшебно пламенея, хвостатым светочем висит во мгле чещеп, а там и лучница возносит ясный лоб, над бахромой ветвей и стали кущей белы, где первые легли серебряные стрелы, но ласки лунные таит ревниво бор, мне памятен олень, добыча ловчих свор, что видел, не скажу, пугливый соглядатый, собак я днем боюсь, как актеон рогатый, пришельцы древние из солнечной земли, любезные кошки мне и, помнится, влекли, в повозке вакховой меня младенцем тигры, я с пардами делил в раю невинном игры, подальше уйдем, а муза от охот, и чар лесных под кров, где ужин, свет и кот, 8, какой ленью дышит лес, зеленовейный и воздушный, дреме полуденной послушной, слагая луга жаркий вес, войди под лиственный навес, отдохновительно радушный, и в облаке ее завес, усни с дриады равнодушной, 9, осенний дышит парой хвоей и теплом, через желтый попортник, плаун и бурелом, ступаю сторожка, едва шуршат вершины, луч бродит ощупью, и лоснится крушины, коварной гроздья, и пышно разодет, в листву румяную, кичится бересклет, красой оранжевых и розовых подвесок, лиловым вереском дымится перелесок, а сосны, как палат незыблемых столпы, в угрюмо сизое стеснились толпы, лучу воинственным багрянцам отвечают, и, равнодушные, ущерб времен встречают, 10, творит природа свой закон, и знает срок суровости и неги, себе верна в цветах и в снеге, в беге, несущих злак и плод, ущерб и сон, времен, а человек, все недоволен он, мгновение замедляет или торопит, ветр хочет упредить или облак удержать, обиду в горьких сотах копит, на пиршестве богов пришедший возлежать, тоску по скудости в нектарных кубках топит, не буду же грустить о том, что летним подошел конец усладом, мирюсь в душе с извечным ладом, с хладом, с ударившим в свой колокол постом, с листом, пестреющим в лесу еще густом, прощальная, песню спеть, нехитрая наука, если в сердце песня запоет, божий мир весь полон света, звука, человек угрюмо прочь идет, а когда б, как на лужайке дети, он вмешался в общий хор без слов, и его в свои поймала псети, солнышко, веселый рыболов, в полном сердце песня бы запела, как растет весной мурава, и душа, что, вдовствуя, немела, золотые родила б слова.
слова, осень, поля порожнего, вдовое пожнива, рамень ржавые, грозди кровавые, бурые ворохи, шепоты, шорохи, в ветошах осени, царственной просени, в нищенских яркие, синью сквозь жаркие, клены сходящий хлад, смерти возврат, рубка леса, поэту Валериану Бородаевскому, пел свете тихий, длясь в парчах осенних, день, по рыжим пожнивам тянулась наша тень, когда из смуглых рощ отзвучием металла, убийца звонкая далече прозвучала, и вскоре нас покрыл сквозной зеленый кров, огнистым проливнем закапанных дубов, узорчатый шатер ветвей перекрученных, наити пращуров, секири обреченных, радушно старые кивали нам челом, из вещих шелестов слагая свой псалом, но стыд нам запрещал с доверием взаимным, возлечь на мягкий мох к столам гостеприимным, где незапамятных струился мед гостин, в ковши червонные из солнечных братин, весы, какой прозрачный блеск, печаль и тишина, как будто над землей незримая жена, весы хрустальные склоняя с поднебесья, лелеет хрупкое мгновение равновесия, но каждый желтый лист, слетающий с древес, на чашу золота слагая легкий вес, грозит перекачнуть к могиле хладной света, дары прощальные исполненного лета, ночные зовы, о том, как светят нивы, дымясь при ветерке, и лунные извивы, колышатся в реке, о том, как в слезном блеске, в сквозистый никнут пар, алмазные подвески, полуночных тиар, я мог бы петь, и муза, из слитных голосов, вселенского союза, доносит хрупкий зов, то шороха и треска, и вздоха в тростниках, то шелеста и плеска, на блещущих песках, я мог бы петь, как в прятки, играет с ночью бог, свои звездам загадки, загадывать бы мог, но тем ли сердце живо, пока обречено, отдельного порыва, стуча, ковать звено, к чему с душой ночною, шептаться стал бы я, пока дремлю дневною, дремотой бытия, сонливца смерть разбудит, и с ночью день сольет, и песней став забудет, душа о чем поет, уйми же, муза, трепет, восторженной души, настойчивый свой лепет, забвением заглуши, и не зови к слиянию, отторженную грудь, дай смертному сознанию, кольцо свое сомкнуть, три, по течению, я весел подолгу не трогаю, под смутный лепет забытья, скользит единою дорогою, моя попутная ладья, со всею медленно влачащейся, громадой усопленных вод, а там, с медведицей лучащейся, плывет огромный небосвод, но лишь на бреге померещится, родная тень заветных стран, и птицей сердце затрепещется, чтоб вновь упасть, узнав обман, что с плачем у кормы расплещется, поодаль отмелью пологою, влачась, кивает мне туман, могила, тот вправе говорить, я жил, кто знает милую могилу, он в землю верную вложил, любви нерасточенной силу, не оскудеет в нем печаль, зато и жизнь не оскудеет, и чем он дольше сиротеет, тем видит явственнее даль, бессмертие о том не слова, но чувствует его тоска, что реет к родникам былого, времен возвратная река, ленивый дождь, по опавшим листьям шелестит, чей-то шаг, кто медлит и грустит, надо мной, таясь в безлюдном парке, суеверным ухом я ловлю, в шуме ветра бледной люблю, долу мрак, а звезды гневно ярки, жутко мне биение жарких жил, и застыло зоркое светил, словно я лежу, смертельно ранен, в темном поле, бой вдали кипит, на меня ленивый дождь кропит, и не бой, а дождь ленивый странен, на кладбище, не оттепель смутой унылой, безлистые ветви трепало, с отчаянием бурным упало, весна на погост белокрылой, рвалась в усыпальнице плена, и саваны сплит разметала, глашатаем черным летала, проснитесь до нового тлена, к поблеклой, пониклой могиле, прильнул я в смятении пугливом, с призывом противоречивым, не верь возмущающей силе, живая в жилище бесплотных, спи в гробе, или встань на мгновение, чтоб этого сердца биение, укрыть на истлевших полотнах, и вдруг укрепительным чудом, дохнуло из гробных преддверий, как будто железо артерий, магнитным откликнулось рудом, и дух окольчужился сталью, и страх обернулся весельем, предстала земля новосельем, и миг опоясался далью, как будто на горном отвесе, завидел я с низменной мели, любимую в огненном теле, и слышал, Христос воскресе, ее дочери, один сомнение, кто знал, как легкий сон, любимую приводит, и в миг заветный вон, из терема уводит, кто знал, как чаровник, гробницы размыкает, и в призрачный двойник, бесплотных облекает, и снова замыкает, за пленными тайник, поймет мой смутный страх, с надеждой делимый, когда в твоих чертах, мелькнет, неуловимый, тот свет, что я зову, тот образ, что ловлю я, мой страх, что наяву, как та, кого люблю я, и стаешь ты, что сплю я, пока тобой живу, два размолвка, дева издалека мне, приближалась в тишине, Пушкин, с португальского, вежды томные печали, мимолетные отвечали, вежды тихо подами, в душу ангела прими, вежды молча долу клонишь, мнится, вдовьим покрывалом, осенив чело, хоронишь, пепел мой в сосуде малом, вежды к небу возведешь, небо на земь низведешь, свет лазоревый струится, и в росе ресниц дробится, три Мадонна дело не ветри, Мадонна снежная и ты, чистый день Мадонна снежный, кроткий символ тайны нежной, что загадочней, грустней, словно милых след ступней, что тоске любви заветней, что нежней, порою летней, за ночь выпавшего снега, ты сама, вся грусть и нега, вся явление тайны нежной, ты, дитя Мадонны снежной, четыре дитя вершин, ты, мница, с гор, в наш дол не сходишь, и свыси преклоненный взор, а крест обводишь, размером поднебесных глав, земной меришь, ты знаешь блеск родимых слав, и небу веришь, разделена в себе самой, святым расколом, ты тянешься в снега, домой, дружайся
создалом, пять ручей, ручей бежит, ручей поет, я в матери проснулся, из гроба в гроб сходил, и вот, к отцу переплеснулся, поет, как отчий небосвод, над колыбелью резвых вод, дитяти улыбнулся, просторен, волен, милый свет, и зелен лук шелковый, и на поляне каждый цвет, что брат ему крестовый, лишь матери родимой нет, над колыбелью отчий свет, сияет в тверди вдовой, на оке перед войной, а, Мцмксив 4, год 1914, лад, один, когда колышет хвою, когда колышет хвою, и звезды ветерок, и вдалих за рекою, маячит огонек, не верь земле покою, сил ропотных поток, бежит, гудит у корней, и в лиственной глуши, ракочет непокорней, у ног твоей души, и прах сметает горней, и клонит камыши, он корни сосен лежит, торопит сердца стук, стремит и вызов движет, и прячет в гнев испуг, а полночь рясно нежит, роняя свой жемчуг, гляди, звезда скатилась, слепительно к реке, а чем душа смутилась, в тревоге и тоске, чья нить прозолотилась, на ткацком челноке, 12 июля, два злак высох, молкнул гром желанный, злак высох, молкнул гром желанный, клубился прах береговой, и круто падал, за рекой, звучал порой, бой барабанный, как ястреб в небе, реял рок, грозою задыхались дубы, в глухие запахнувшись шубы, и ждали мы, настал ли срок, а за рекой трубили трубы, 16 июля, три темнело, мимо шли, привалом, темнело, мимо шли, привалом, остановились над окой, под нашим парком, древним валом, что Дмитрий городил Донской, сложили ружья, песни пели, мерцали плесы, мрела мгла, и люди в ней землисто мрели, и скрежетали у дела, сверкнули вдоль дубов окраинных, костры, стал гомон, смех дружней, и в их зрачках необычайных, жар лихорадочный темней, война, не ведали, гадали, и лихо вызывали бой, а по реке из светлой дали, плыл звон, торжественной судьбой, не слышно им, и покрывало, вечерних светов шевеля, могилой благословляла, сынов излюбленных земля, 18 июля, 4 я видел сон в то лето предвойной, стат ферриатур рисата урас, Вергил, Айн, 6, 554, 5, стоит железная башня на ветру, Вергилий, Энеида, 6, 554, лад, я видел сон в то лето предвойной, вращалась самодвижная громада, твердыни круглой, башни, сплошь стальной, изделия горнил литейских ада, в литой броне, глухих бойниц щиты, приподымались, словно веки гада, и, дымный клуб из черной пустоты, изрогнув гладью выпуклый металла, смыкались огни вержущие рты, расчисленную смерть окрест металла, бездушная рабыня, плоть и гроб, души, какой душа живая стала, волчком крутил полкацкий башню злоб, когда, по знаку небольшого беса, взрыв вспыхнул в погребах ее утроб, и все застлала мрачная завеса, июль 1937, Рим, Петровская на Оке, Юргису и Марии Ивановне Балтрушайтис, 1, забуду в роковые дни, взрастившего злой колос лета, семьи соседственной поэта, гостеприимные огни, мы вместе зажигали свечи, и выносили образа, когда вселенская гроза, семью громами издалече, заговорила, и во мне, навек жива взаимность эта, как соучастие обета, спасенных на одном челне, 2, колонны белые за лугом, на крыльце, поэтова жена, в ванайковском чепце, тень брюгге тихого, балкон во мгле вечерней, хозяйки темный взгляд, горящий суеверней, мужского голоса органные стихи, и запах ласковой сварившейся ухи, с налимом сладостным, подарком рыболова, собрату рыбарей и сеятелей слова, вы снова снитесь мне, приветливые сны, я вижу, при звездах коралла бузины, в гирляндах зелени на вечере соседской, как ночь торжественной, как игры музы детской, и в облаке дубов палаты вековой, покрывшим донизу наклон береговой, в мерцании струй речных и нежности закатной, все тот же силуэт, художником приятный, прямой, с монашеской заботой на лице, со взглядом внемлющим, в ванайковском чепце, сверстнику, Евгению Аничкову, старина, еще мы дюже мыкать, по свету скитальцев русских долю, в рубище всечеловеков кликать, духа в день, финиста птицу, волю, на Руси ты знал тюрьму, поместье, мысли рукоплещущую младость, бранникам, отечество бесчестие, беженцам, ученых бдений сладость, все в тебе, чем в недрах Русь богата, буйствовала, ты мотал богатство, как во мне ином, узнал ты брата, осветила муза наше братство, странствие разводит нас и сводит, встреча, длинной сказки продолжение, свидимся, в нас древний хмель забродит, и кипит ключом воображение, умер блок, в глухой стене проломанная дверь, и груда развороченных камней, и брошенный на них железный лом, и глубина, разверстая за ней, и белый прах, развеянный кругом, все, голос Бога, воскресенью верь, 4, голубь чаша, ночь золотокрылая, тебе во след потает, мой дух упругость крыл, но вскоре прилетает, на край своей души, как голубь к чаше вот, и видит, тот же в ней, далече, небосвод, переливается галкандою жемчужин, и не доклюнет он до дна, и, безоружен, тайноязычная следит в звездах и в ней, двоение знамений и переклик огней, как бы взаимный лад и некий сговор женский, молчальница души с молчальницей вселенской, разводная, личину обветшалую, притворствуя, ношу, весною небывалую, предчувственно дышу, растет во мне крылатая, и юная растет, а прежняя, распятая, спадает и спадет, тебе письмо разводное, моя старуха плоть, мне, странствие свободное, наследнику, мелоть, кого вы помнить будете, навек забуду я, бежал, кого осудите, в безвестные края,
чье имя с крыш вас трубите, укрылся под чужим, кого и ныне любите, уж мною не любим, время, маленькому Диме, подошедшему ко мне со словами, все прошло далеким сном, все прошло далеким сном, в беспредельном и ночном, утонул, измлел, как снег, прежний брег, или наши корабли, тихомолком вдаль ушли, верь ветру вольный бег, поплыл брег, где, в тумане, за кормой, ариадниной дремой, усыпленная, жива, жизнь вдова, где, за мглистою каймой, обуянная дремой, жизнь былая ждет, тиха, жениха, не из наших ли измен, мы себе сковали плен, тот, что временем зовет, смертный род, время нас, как ветер, мчит, разлучая, разлучит, хвост змеиный в пасть вберет, и умрет, пальма, моей дочери Лидии, любовь не знает страха, и бог наш, бог живых, Бетховена и Баха, в гармониях родных, залетные отзвучья, иных миров лови, и в снах благополучия, другого не зови, игрою мусикийской, над жизнью поднята, как пальма над ливийской, пустыней, ты, свято, поет родник дремучий, у жаждущих корней, и шепчется летучий, о небе ветер с ней, и птица не свивает, птенцам уютных гнезд, где тяжкий созревает, небесным хлебом грозд, но, феникс, слыша шорох, воздушного шатра, на древо сложит ворох, горючего костра, дикий колос, Маркус Пенни, на ткани жизни повседневной, пробьется золотая нить, что позарить весь строй душевный, и дальнее соединить, мелькнет, и вновь челнок выводит, событий медленный узор, и вновь концы с началом сводит, судеб и воли договор, и ткется доля роковая, в согласии следствия и причин, и гостья та весть живая, как дикий колос, чужанин, она безродна и случайна, как дар нечаянный, нежна, знать, сердце, солнечная тайна, в основу ткани вплетена, и, может быть, блеснет изнанка, как заревые облака, когда художница-беглянка прервет снование челнока, счастье, солнце, сияя, теплом излучается, счастливо сердце, когда расточается, счастлив, кто так даровит, щедрой любовью, что светло мучается, будто совсем он живым обручается, счастлив, кто жив и живит, счастье не то, что годиной случается, и с мимолетной годиной кончается, счастье не жди, не лови, дух, как на царство, на счастье венчается, в счастье, как в солнце, навек облачается, счастье, победа любви, чистилище, стоят пред очами сгоревшее лето, была моя жизнь благодатно согрета, дыханием близким живого тепла, невидимым светом из глуби светла, и счастлив я был или щадим или лелеем, как тот, что помазан священным елеем, но должен таиться и слыть пастухом, слагающим песни в ущелье глухом, лишь ныне я понял, святая пощада, что каждое лет миновавших услада, в устах была мед, а в чреве полынь, и в кущу глядела безумие пустынь, я вижу с порога высоких святилищ, что вел меня путь лабиринтом чистилищ, и знаю впервые, каким палачам, в бесчувственном теле был отдан я сам, каким причастился я огненным пыткам, чья память смывалась волшебным напитком, затем, чтобы в тихом горении дней, богач становился беднее и бедней, в Полинодия, и твой гимецкий мед уже ль меня присытил, из рощи мертвой кто твой кумир похитил, иль в вещем ужасе я сам его разбил, уже ли я тебя, Эллада, разлюбил, но, духом обнищав, твоей не знал я ласки, и жуткие стали мне души недвижной маски, и тел надменных свет, и дум евклидов строй, когда ж подземных флейт разомчивой игрой, в урочный час ожив личины полой очи, мятежной тоской неукротимой ночи, как всталь исполнились, я слышал с неба зов, покинь, служитель, храм украшенный бесов, и я бежал, и ем в предгорьях Фиваиды, молчание дикий мед и жесткие акриды, Рождество, в ночи звучащий и горящий, бесшумно рухнув, мой затвор, пронизан славой тверди зрящий, в сквозной сливается шатер, лохмотья ветерок колышет, спят овцы, слушает пастух, глядит на звезды, небо дышит, и слышит, и не слышит слух, воскресло зримое когда-то, пред тем, как я родился слеп, и ребра каменного ската, в мерцании звездном и вертеп, земля несет под сердцем бремя, девятый месяц, днесь, как всталь, пещерой зияет время, поют рождественский тропарь, 6, сонеты, явная тайна, весь исходив свой лабиринт душевный, увидел я по-прежнему светло, плавущий в небе солнце челн полдневный, и звездное уранье чело, и возжелал я вспомнить лад напевный, и славить мир, но сердце берегло, свой талисман, мне вверенный царевной, дар Ариаднин, имя и число, и как таят невесту под фатою, загадочной сокрыл я красотою, под ризой ночи светоносный стих, пока детей играющих не встретил, поющих звонко славу тайн моих, с тех пор пою, как дети, просто светил, сон, как музыка, был сон мой многозвучен, и многочувствен, и, как жизнь, печален, плыл челн души вдоль ведомых излучин, у пристаней, у давних, ждал, причален, с тобой опять я, мнилась, неразлучен, и горькой вновь разлукой ужален, я слезы лил, былой тоской размучен, твой гаснул взор умилен и прощален, вторая жизнь, богачей и жесточе, старинно яви, прожитой беспечно, мерцала в муте сонного зерцала, и, пробудясь, я понял, время стало, ничто не придет, все, что было, вечно, содержит дух в родимых недрах ночи, порог сознания, Эмилию Метнеру, потливый ум, подобно маяку, пустынное обводит оком море, ночной души, поющий в слитном хоре, бесплодную разлук своих тоску, непостижим горящему зрачку, глухой предел
сидел на зыблемом просторе, откуда, сил в междоусобном споре, валы бегут к рубежному песку, а с высоты, туманный луч ласкает, и отмели лоснимую постель, и мятежей стихийных колыбель, так свет иной, чем разум, проникает, за окоем сознания и в купель, безбрежную свой невод опускает, памяти Скрябина, один, осиротела музыка, и с ней, поэзия, сестра осиротела, потух цветок волшебный у предела, их смежных царств, и пала ночь темней, на взморье, где новозданных дней, всплывал ковчег таинственный, истлела, от тонких молний духа риза тела, отдав огонь источнику огней, исторкли рог орлицей зоркой ре, у дерзкого святыню Прометея, иль персть опламенил язык небес, кто скажет, побежден иль победитель, по ком, немея кладбищем чудес, шептанием лавров плачет мус обитель, два, он был из тех певцов, таков же был Навалис, что видит в снах себя наследниками лир, которым на заре веков повиновались, дух, камень, древо, зверь, вода, огонь, эфир, но, между тем, как все потомки признавались, что поздними гостями вошли на брачный пир, заклятия древние, казалось, узнавались, им одним опять и колебали мир, так, все мы помнили, но Валилон и Диил, как зодчий тайн, храм, он таинство посеял, и море медное отлил среди двора, немедли, звал он рок, и зову рок ответил, явись, молил сестру, и вот, пришла сестра, таким свидетельством пророка дух отметил, Новодевичий монастырь, Юрию Верховскому, мечты ли власть или тайный строй сердечный, созвучий молчаливое певцов, или нежный серп над белизной зубцов, и встречный звон, и луч заката встречный, и рдеющий убор многовеничный, церкви и башен, или дух отцов, двоих путеводили пришлецов, на кладбище обители приречной, но вечер тот в душе запечатлен, плыл, паруса развив, ковчегом новым, храм облачный над спящим Соловьевым, а за скитом, в ограде внешних стен, как вознесенный жертвенник, молила, о мире в небе Скрябина могила, Париж, ЕС, Кругляковой, Флутстуат, нет, Мергетур 6, качается, но не тонет, лад, надпись на гербе Парижа, 1, обуреваемый Париж, сколь ты священ, тот видит в облаке, чей дух благоговеет, пред жертвенниками, на коих пламенеет, и плавится Адам в горниле перемен, то, как и Ворий, бел, то черен, как и Бен, над купиной твоей гигантский призрак реет, он числит, борется, святыни, чары деет, Людовик, Юлиан, Кортезий, Сен-Жермен, о, сколько вечных лиц в одном лице блистает, мгновенной молнией, Моли, Паскаль, Бальзак, и вдруг химерою всклубится смольный мрак, и демон мыслящий звездой затменной тает, крутится буйственней, чем вавилонский столб, безумный легион, как дым, безликих толп, 2, кто б ни был ты в миру, пугливый ли отшельник, ревнивец тайных дум, спесивый ли чудак, алхимик, некромант или иной маньяк, пророк осмеянный, непризнанный свирельник, перед прыжком с моста в толпе снуешь, бездельник, бежишь ли, нелюдим, на царственный чердак, мелькнет невдалеке и даст собрату знак, такой же, как и ты, лютец и насельник, всечеловеческий Париж, в тебе я сам, таил свою любовь, таил свои создания, но знал консьерж мой час стыдливого свидания, в мансарде взор стремил сосед мой к небесам, двойник мой в сумерках капеллы, мне заветный, молился пред моей Мадонной неприметной, язык, родная речь певцу земля родная, в ней предков неразменный клад лежит, и нашептом дубравным ворожит, внушенных небом песен мать земная, как было древле, глубь заповедная, зачатие ждет, и дух над ней кружит, и сила недр, полна, в лозе бежит, словесных гроздей сладость наливная, прославленная, светится, звеня, с отгулом сфер, звучащих издалеча, стихия светом умного огня, и вещий гимн, их свадебная встреча, как уголь, в алмаз замкнувший солнце дня, творение духоносного предтеча, зимние сонеты, один скрипят полозья, светил мертвый снег, скрипят полозья, светил мертвый снег, волшебно лес торжественный заснежен, лебяжьим пухом свод небес омрежен, быстрее оленя туч под лунных бег, чу, колокол поет про дальний брег, а сон полей безвестен и безбрежен, не слежен путь, и жребий неизбежен, святая ночь, где мне сулишь ночлег, и вижу я, как в зеркале гадальном, мою семью в убежище недальном, в медвяном свете праздничных огней, и сердце, тайной близостью томимо, ждет искорки средь бора, но саней, прямой полет стремится мимо, мимо, два, незримый вождь глухих моих дорог, незримый вождь глухих моих дорог, я подолгу тобою испытуем, в чистилищах глубоких, чей порог, мы жребием распутья именуем, и гордости гасимой вот итог, в узилищах с немилым я связуем, пока к тому, кого любить не мог, не подойду с прощенным поцелуем, так я бежал суровые зимы, полуденных лобзаний сладострастник, я праздновал с природой вечный праздник, но кладбище сугробов облак тьмы, и реквием метели ледовитой, со мной сроднил наставник мой сердитый, три зима души, косым издалека, зима души, косым издалека, ее лучом живое солнце их греет, а наш в немых сугробах цепенеет, и ей поет метелицей тоска, охапку дров свалив у камелька,
Ка, вари пшено, и часть тебе давлеет. Потом усни, как все дремы коснеет. Ах, вечности могила глубока. Оледенел ключ влаги животворный. Застыл родник текучего огня. О, не ищи под саваном меня. Свой гроб влачит двойник мой, раб покорный. Я ж истинный, плотскому из меня. Творю вдали свой храм нерукотворный. 4. Приполовилась темная зима. Приполовилась темная зима. Солнцеворот, что женщины роденьем на высотах встречали долгим бденьем. Я праздную. Бежит очей дрема. В лес лавровый холодная тюрьма. Преобразилась муза нисхождением. Он зыблется меж явью и видением. И в нем стоит небесная сама. Неверный. Слышу амброзийный шепот. Слагался в песнь твой малодушный ропот. Ты островом ветвистым шелестел. С останками листвы сухой и бурой. Как дуб под снегом. Ветр в кустах свистел. А я в звездах звала твой взгляд понурый. 5. Рыскучий волхв, вор лютый, серый волк. Рыскучий волхв, вор лютый, серый волк. К тебе во славу стих слагаю зимний. Голодный слышу вой, гостеприимней. Ко мне земля, людской добрее долг. Ты ж ненавидим. Знает рабий долг. Хозяйский пес, волшебнее взаимней. Дельфийский зверь, пророком полигимней. Ты свой, доколь их голос не умолк. Близ мест, где челн души с безвестных взморей. Причалил и судьбам я верен был. Стоит на страже волчий вождь Егорий. Протяжно там твой полк, шаманя, выл. Из детства мне понятен зов унылый. Бездомного огня в степи застылой. 6. Ночь новолуния, а мороз лютей. Ночь новолуния, а мороз лютей. Медведицы, певцу надежд ответил. Что стушь ущерб он с музой рано встретил. Беспечных легковерния детей. Не сиротеет вера без вестей. Немолчным дух обетованием светил. И в час ночной, чу, возглашает петел. Весну, всех весен краше и светей. Звук он и трубный, тот, что отворяет. Последние затворы зимних врат. Твой хриплый гимн, вождь утра, предваряет. И, полночь пережившая утрат, биением тайным сердце ускоряет. Любимых на лицо земли возврат. 7. Как месячно и бело на дорогах. Как месячно и бело на дорогах. Что смертной тенью мерит мой двойник. Меж тем, как сам я, тайный ученик. Девясь, брожу в езидиных чертогах. И мнится, здешний, я лежу на дрогах. Уставя к небу мертвый, острый лик. И черных коней водит проводник. Пустынных гор во снеженных отрогах. И, движась рядом, поезд теневой. По белизне проходит снеговой. Не вычерчен из мрака лишь вожатый. Как будто, сквозь него струясь, луна. Лучи слила с зарею розоватой. И правит путь пресветлая жена. 8. Худую кровлю треплет ветер иголок. Худую кровлю треплет ветер иголок. Железо лязг и стон из полутьмы. Пустырь окрест под пеленой зимы. И кладбище сугробов переулок. Часть неурочной полночь для прогулок. По городу, где, мнится, дух чумы. Прошел, и жизнь пустой своей тюрьмы. В потайной схоронилась закоулок. До хижины я ноги доволок. Сквозь утлые чьи стены дует вьюга. Но где укрыт от стужи уголок. Тепло в черте магического круга. На очаге клокочет котелок. И светит огни, как улыбка друга. 9. Твое именование, сиротство. Твое именование, сиротство. Зима, зима. Твой скорбный строй, унылость. Удел богов глухонемых немилость. Твой лик с устами сжатыми вдовство. Там, в вышних ночи, славы торжество. При выспренних бесплотных легкокрылость. Безвестие тут, беспамятство, застылость. А в недрах солнце, солнце Рождество. Меж пальцев алавастровых лампада. Психея зябкой теплится едва. Алмазами играет синева. Грозя, висит хрустальная громада. Под кров спасайся, где трещат дрова. Жизнь темная, от звездных копий клада. 10. Бездомных, Боже, приюти, нора. Бездомных, Боже, приюти, нора. Потребна земнородным и берлога. Глубокая, в тепло глухого лога. И зверя гонит зимняя пора. Не гордых сил привольная игра. За огонек востепленной тревога. В себе и в милом ближнем, столь убога. Жизнь не любовь, но все душа бодра. Согрето тело пламенем крылатым. Руном одето мягким и косматым. В зверином лике весел человек. Скользит на лыжах, правит бег оленей. Кто искру высек, сам себя рассек. На плоти дух, два мира вожделений. 11. Далече ухнет в поле ветер ночной. Далече ухнет в поле ветер ночной. И теплым вихрем, буйный, налетает. Не с островов ли гость, где обитает? На запад солнца взятых сонм родной. До временной бушует он весной. Острог зимы в его дыхании тает. И сторожким копытом конь потает. На тонкой переправе лед речной. Февральские плавут в созвездиях рыбы. Могильные лучом пронзают глыбы. Волнуют притяжением область душ. Закон их своенравен, свычай шалый. Вчера все стыло в злобе лютых стуж. Синеет в пятнах дол на утро талый. 12. То жизнь иль сон предутренний, когда? То жизнь иль сон предутренний, когда? Свежеет воздух, остужая ложи. Озноб крылатый крадется по коже. И строит сновидение царства льда. Обманчиво явление череда. Где морок, где существенность, а Боже. И явь и греза, не одно ли то же? Ты, бытие, но нет к тебе следа. Любовь, не призрак лживый. Верю, чаю, но и в мечтании сонном я люблю. Дрожу за милых, стражду, жду, встречаю. В ночь зимнюю пасхальный звон ловлю. Стучусь в гробы и мертвых тороплю. Пока себя в гробу не примечаю. Римские сонеты. 1. Вновь арок древних верный пилигрим. Вновь арок древних верный пилигрим. В мой поздний час вечерний мове. Рома 7. Приветствую тебя, а Рим, Влад, приветствую, как свод родного дома. Тебя, скитаний пристань, вечный Рим. Мы трою предков пламени дарим. Дробятся оси колесниц меж грома и фурий мирового ипподрома. Ты, царь путей, глядишь, как мы горим. И ты пылал и восставал.
восставал из пепла, и памятливая голубизна твоих небес глубоких не ослепла, и помнит в ласке золотого сна твой вратарь Кипарис, как Троя крепла, когда лежала Троя сожжена. Два, держа коней строптивых под узцы, держа коней строптивых под узцы, могучи пылом солнечной отваги и наготой олимпийской ноги, вперед ступили братья-близнецы, соратники киритов и гонцы, с полей победы у ютурнской влаги. Неузнаны явились, помнит саги, на стогнах Рима боги пришлицы, и в нем остались до скончины мира, и юношей огромных два кумира, не сдвинулись тысячелетия с мест, и там стоят, где стали изначало, шести холмам, синеющим окрест, светить звездой с вершины Кверинала. Три, пел Пиндар, лебедь, нет под солнцем блага, пел Пиндар, лебедь, нет под солнцем блага, вода милей, бежит по жилам Рима, склонением акведуков с гор гонима, издревле родников счастливых влага, то плещет звонко в кладезь саркофага, то бьет в лазурь столбом и вдаль, дробимо, прохладу зыблет, то, неукротимо, потоки рушит с мраморного прага, ее журчанием узкий переулок, волшебно оживлен и хороводы, окрест ее ведут морские боги, резец собрал их, сонные чертоги, пустынно внемлют, как играют воды, и сладостно во мгле их голос голок, четыре, окаменев под чарами журчания, окаменев под чарами журчания, бегущих струй за полные края, лежит полузатоплена ладья, к ней девушек с цветами шлет компания, и лестница, переступая здание, широкий путь узорами двое, несет в лазурь двух башен острия, и обелиск над площадью Диспанья, люблю домов оранжевый загар, и людный меж старых стен теснины, и шорох пальм на ней в полдневный жар, а ночью темной вздохи каватины, и под аккорды бархатных гитар, бродячий стрекотанье мандолины, пять, двустворку на хвостах клубок дельфиней, двустворку на хвостах клубок дельфиней, разверстый вынес, в ней растет тритон, трубит в улиту, но невзычный тон, струя лучом пронзает воздух синий, средь зноя плит, зовущих облак пиней, как зелень мха на демоне хитон, с природой схож резца старинный сон, стихийной причудливостью линий, Бернини, снова наш, твоей игрой, я веселюсь, от четырех фонтанов, бредя на Пинчье памятной горой, где в келью Гоголя входил Иванов, где пиранези огненной иглой, пел Рима грусть из отчества титанов, шесть, через плечо слагая черепах, через плечо слагая черепах, горбатых пленниц, на мель плоской вазы, где брызжутся на воле водолазы, забыв, неповоротливые, страх, танцуют отроки на головах, курносых чудищ, дивны их проказы, под их пятой уроды пучеглазы, из круглой пасти прощут водный прах, и их четверо резвятся на дельфинах, на бронзовых то голенях, то спинах, лоснится дня зелена зыбкий смех, и в этой неге лени и приволей, твоих ловлю я праздничных утех, твоих, Лоренцо, эхо меланхолий, семь, спит водоем осенний, окроплен, спит водоем осенний, окроплен, багрянцем нищим царственных отрепий, средь мхов искал муж со змеей Асклепий, под аркою глядит на красный клен, и синий свод, как бронзой, окаймлен, убранством сумрачных великолепий, листвы, на коей не коснели цепи, мертвящих стуж, неснежных блеск пелен, взирают так, с улыбкою печальной, блаженные на нас, как на платан, увядший солнце, плещет звон хрустальный, струя к лучу стремит забучий стан, и в глади опрокинуты зеркальной, Асклепий, клен и небо и фонтан, восемь, весть мощных вод и в веяние прохлады, весть мощных вод и в веяние прохлады, послышится и в их растущем реве, иди на гул, раздвинутся громады, сверкнет царица водометов, треви, с ребром с палат посыплются каскады, морские кони прянут в светлом гневе, из скал богини выйдут гости рады, и сам Нептун навстречу влаге деве, о, сколько раз, беглец невольный Рима, с молитвой о возврате в час потребный, я за плечо бросал в тебя монеты, свершались договорные обеты, счастливого, как днесь, фонтан волшебный, ты возвращал святыням пилигрима, девять, пью медленно медвяный солнце свет, пью медленно медвяный солнце свет, густеющий, как долу звон прощальный, и светил дух печалью беспечальной, весь полнота, какой названия нет, не медом ли воскресших полных лет, он напоен, сей кубок дня венчальный, не вечность ли свой перстень обручальный, простерла дню за гранью зримых мед, зеркальному подобно морю слава, огнистого небесного расплава, где тает диск и тонет исполин, ослепшими перстами луч ощупал, верх пинии и глаз потух, один, на золоте круглится синий купол, семь, римский дневник 1944 года, Виа Соцра 8, священная улица, плат, Ольги Ша, один, Староселье, журчливый садик, и за ним, твои ноги и мощи, Рим, в нем лавр, смоковница и розы, и в гроздьях тяжелых лозы, над ним, меж книг, единый сон, двух, сливших за рекой времен, две памяти молитв созвучных, двух спутников, двух неразлучных, сквозь сон эфирный лицезрим, твои ноги и мощи, Рим, а струйки, в зарослях играя, поют свой сон земного рая, 11-24 июля 1937, два, и вдруг умолкли, рушит лом, и вдруг умолкли, рушит лом, до скал капитолийских дом, топор с мотыкой спотыкливой, опустошают сад журчливый, и разверзаются под ним, твои ноги и мощи, Рим, здесь колесница миродержца, на холм влеклась громовержца, священный путь неравных плит, Авгур светил и стлал кверит, сойди в бессмертное кладбище, залетной музы пепелище, 1 января 1944, январь, один, великое бессмертие хочет, великое бессмертие хочет, а малое себе не прочит, ни долгой памяти в роду, ни слав на Божием суду, иной вымолит спасение, от беспощадного
конца, случайной ласки воскресенье, улыбки милого лица, 2 января, 2 мне 8 сон приснился странный, мне 8 сон приснился странный, цветочный рынок снился мне, ковром на площади пространной, пестрел цветник благоуханный, и вмиг внезапно вырос во сне, прочь убран с глаз, в подвал могильный, но и задушен аромат, столь проницательный и сильный, струится, как не пахнул сад, редеет сон, в церквах звонят, день всех усопших, сердце слышит, безмолвный, близкие, привет, пусть ваших лиц пред нами нет, душа дыханием вашим дышит, 3 января, 3 тебе завет, потомок мой, тебе завет, потомок мой, земли грядущий поселенец, от зверя предка путь прямой, к звериности глухонемой, от зверя кто спасет, младенец, его лишь ты в себе спаси, еще невинный он играет, с лучом и к Богу в небеси, смеясь, ручонки простирает, 5 января, 4 как древний рай покрыла схема, как древний рай покрыла схема, с ним стало нам и ты незримо, звезда, венчаешь Эдем, пока трем небовицам чистым, ты, в хороводе став лучистым, не указала Вифлеем, звезда божественной природы, твоих небес родные своды, увидим ли, подобно тем, пришельцам в ночь Епифании, окрест младенца и Марии, узревшим девственный Эдем, 6 января, 5 в стенах ограде римской славы, в стенах ограде римской славы, на Авентине, мой приход, базилика игумна Саввы, что освященным Русь зовет, пришел с пустынных плоскогорий, сонм саваитов, сириен, с причастной чашей для мирян, им церковь дал святой Григорий, сень подпирают кораблей, из капищ взятые колонны, узорочем цветных камней, по мрамору пестрят амвоны, в апсиде агнцы, мил убор твоих, а Рим, святилищ бряхлых, как бы меж кипарисов чахлых, он через века уводит взор, тропой прямой, тропой тесной, пройденной родом христиан, и все вдали тропы чудесной, идут Петр, Яков, Иоанн, 8 января, 6 все бес назойливый хлопочет, все бес назойливый хлопочет, прельстить меня усладой хочет, услад приемлю часть мою, и славу Богу воздаю, а бес вокруг опять хлопочет, пугнуть меня бедой хочет, скорбей приемлю часть мою, и славу Богу воздаю, за каждый лучик и дыхание, хвалу я Богу воздаю, и старость, дружницу мою, веду к порогу, в упование, 8 января, 7 густой, пахучий вешний клей, густой, пахучий вешний клей, московских смольных тополей, я обоняю в снах разлуки, и слышу ласковые звуки, давно умолкших окрест слов, старинный звон колоколов, но на родное пепелище, любить и плакать не приду, могил я милых не найду, на перепаханном кладбище, 16 января, 8 земля белее полотна, земля белее полотна, ваяет полная луна, из света мраморные узы, исходит в саркофаге сна, окаменелая страна, под взором пристальным медузы, тенями тусклая луна, и тайной ворожит, мерцаний смутных пелена, над сумраком лежит, и, затаясь под пеленой, хранительной, вольней, дышать, цвести душе ночной, тебе, шептаться с ней, 21 января, 9 у лукоморья дуб зеленый, у лукоморья дуб зеленый, он над пучиной соленой, певцом посажен при луке, растет в молве укорененной, укорененной в языке, и не болится былью станет, коли певец ее помянет, коли имя ей умел наречь, отступит море, дуб не вянет, пока жива родная речь, 27 января, 10 любовью сердце в нас живимо, любовью сердце в нас живимо, хоть и не ведает само, какое злато в нем хранимо, и чье на золоте клеймо, вот облачко, как дух крылато, насквозь просвечено, горит, и сердце с ним зардело свято, ему биением говорит, це тобой свечусь, душа родная, забвением не разлучено, тебя я звало в играх рая, манила в снах, давно, давно, 28 января, 11, когда получами, не речами, когда получами, не речами, мы говорили, вещих дум, наити звездными очами, с небес в неумствующий ум, гляделась, а печаль уныла, осенним ветром в поле выла, и пела в нас любви тоска, благоуханием цветка, тогда бы твой язык немотный, уразумели мы, дыша, одною жизнью дремотной, а мира пленная душа, 29 января, 12, понесшая под сердцем плод, понесшая под сердцем плод, гадая, ждет нетерпеливо, вспорхнет ли в горницу пугливо, или стукнет гостя у ворот, как уж на солнечном юру, играет, то веясь узорно, то замерев, и вдруг проворно, юркнет при шорохе в нору, так невидимкою над ней, кружит и сердце беспокоит, душа чужая, что удвоит, ее глухую жизнь своей, как истончится жизни нить, не так ли зовами и с нами, жена, беременная нами, захочет нас переманить, и пред вселением в новый дом, мы в ней узнаем лик любимый, и в лоно к ней, в тайник родимый, юркнем извилистым ужом, 31 января, февраль, один опушились мимозы, вспухли почки миндалей, провожая водолей, о свирепых жерл угрозы, громогласнее и наглей, за градой олив грохочет, дальнобойная пальба, вся земля воскреснуть хочет, силе жизни гробы прочит, мертвой силы похвальба, 1 февраля, 2 милосретенские свечи, милосретенские свечи, и Христы младенцы в святке, дух лаванды, в ночь предтечи, в праздник агнии, ягнятки, благодатное ожерелье, нежных ави 9, радуйся, лад, розы четки, в среду заговин, с похмелья, на главах золы щепотки, где бормочут по латыни, как-то верится беспечней, чем в скитах родной святыни, простодушней, человечней, здесь креста поднять на плечи, так покорно не умеют, как пред Богом наши свечи, на востоке пламенеют, здесь не чаша литургии, всех зовет в треклине небо, с неба дар Евхаристии, сходит в мир под видом хлеба,
небо, предсвятыня и наславной, сердце и гордое смирилось, церкви целой, полнославной, предварением озарилось, то не гул волны хвалынской, слышу гам, попал ты в лапы, лесной ереси латинской, в небо до святого папы, 2 февраля, 3 и поэт чему-то учит, и поэт чему-то учит, но не мудростью своей, ей он всего скорей, всех смутит или всем наскучит, жизнь сладка на вкус, горька ли, сам ты должен распознать, и свои у всех печали, учит он воспоминать, 11 февраля, 4 даром жизни скоротечной, даром жизни скоротечной, кто пугливо дрожит, кто при слове смерть дрожит, как забудется беспечный, чуя, что с каких-то пор, каждый час его сосчитан, зная, что над ним прочитан, с детства смертный приговор, но когда по нас летело, и рукою костяной, взять из уст его хотела, душу, нет, а наливной, сладкий плод, что закусил он, не отсрочки бы просил он, зова Божья на года, а душистого плода, 12 февраля, 5 к неофитам у порога, я вещал за местогога, покаяние плод творю, просторечием говорю, да и что сказать-то, много ль, перестал гуторить Гоголь, покаяние плод творя, я же каюсь, гуторя, из Гомерова ли сада, взять сравнение, как цикада, он цикадам, сам таков, уподобил стариков, чтоб на ветках все сидели, на зеленых влад скрипели, гуторкам других учу, не вещаю, не молчу, эль 3 февраля, 6 подмывает волна, подымает челна, на песках задремавшего, днище, что ж, ты в путь оснащен, да и шквал укращен, челн, мое подвижное жилище, до рассвета ночлег, а прилива разбег, парусов лепетанием приветим, может быть, от кормы, тень не ляжет, как мы, корабельщика ангела встретим, 15 февраля, 7 велисарий слепец, Маркус Пенни, нищий, в даре вижу чудо, в чуде, длани божий дар, на серебряное блюдо, падает хрустальный шар, медь деньги по меди брякнет, старику до похорон, благостыня не иссякнет, сферы слышу тонкий звон, видит ангелов и землю, взор угасший в хрустале, так бесславие приемлю, велисарий на земле, верх и низ в тебе, как спицы, в колесе небесный мяч, с той поры как на зенице, мне покой пролил палач, 17 февраля, 8 нудус салта, 10, танцуй нагим, лад, цель искусства, нудус салта, цель искусства, без покровов, без оков, показать, кто ты таков, темные поведать чувства, заповедных тайников, все, что в омутах роится, под блестящим, гладким льдом, распечатать мертвый дом, где от бела дня таится, подсознательный садом, мне священному сограда, жару чистых алтарей, дар мой, агнец лучшей стада, и плоды первины сада, ни гнездо, ни топорей, музам горный ключ породы, милый в пустынях природы, чобр и тмин, и дикий злак, лей чистительные воды, отвратясь в подземный мрак, 18 февраля, 9 не мне, надвинув на седины, не мне, надвинув на седины, волхва халдейского колпак, провозглашать земной судьбины, тебя владыкой, зодиак, но, знать, недаром плыли рыбы, читой во сретине овна, когда из тучной, рыхлой глыбы, моя прорезалась весна, февраль меня тревожит, снится, мне смута недр земных, народ, нетерпеливых душ теснится, у глухо замкнутых ворот, и свят завет седых поверий, брамин первинами полей, айлин розой анфестерий, встречали навий сбор гостей, 21 февраля, 10 хирурги белые, склонясь к долине слез, хирурги белые, склонясь к долине слез, а небо действенные силы, вы плоть нам режете, бесчувствие наркоз, вливая в трепетные жилы, и, гнойник хуйных язв, растленный человек, пособник дьявола злорадный, исток отравленный несущих скверну рек, не брошен вами смерти жадной, целите вы, что тварь творцу дает целить, и мнится вам, что не достанет, христовой крови всей, смоль мира убелить, но капать кровь не перестанет, 22 февраля, 11 два ворона, со двух дубов соседних, спор о судьбах последних, два ворона вели, с потопа числит годы, пред ними сходят роды, в покоище земли, пророчил черный вот возврат, а белый граил, арарат, хвалились, белизною, я полюбился ною, у нот пер мне ковчег, в волнах не сыщешь зерен, от мертвой снеди черен, стал этих перьев снег, я в радуге небесных врат, стал черный, бел, как арарат, со двух дубов соседних, о временах последних, два ворона спор вели, два вещих сторожила, два памяти светила, над забытием земли, пророчил черный вот возврат, а белый славил арарат, 24 февраля, 12 поэзия, ты, слова день седьмой, поэзия, ты, слова день седьмой, его покой, его суббота, 6 дней прошли, 6 злоб, как львица, спит забота, и, в золоте песков увязшая кормой, дремотно глядячи на чуждых волн тревогу, светит в крылатом сне ладья живая Богу, и лепит паруса, и свой полет прямой, 26 апреля, 13 я посох мой доверил Богу, я посох мой доверил Богу, и не гадаю ни о чем, пусть выбирает сам дорогу, какой меня ведет в свой дом, а где тот дом, от всех сокрыто, далече ли он утаено, что в нем оставил я, забыто, но будет вновь обретено,
когда от чар земных излечен, я повернусь туда лицом, где, знает сердце, буду встречен меня дождавшимся отцом. 28 февраля, март, 1 март, купель моих крестин, март, купель моих крестин, возродительной измены, бунта месяц, лома льдин, и ветров внезапной смены, ты, чей Марса славит звук, сеял бранные обиды, напрягая звездный лук, роковые слал нам иды, разъярял раздор, войну, и восстание, и возмездие, лучи меч отдай овну, агнец стал в твоем созвездии, по дорогам вешний клир, миндалей в цвечу литии, молится, да снедет мир, в Благовещении Марии, 1 марта, 2 налет, подобный трус, налет, подобный трусу, дом ходит ходуном, воздушных гарпий гром, ужасен и не трусу, мы к смертному искусу, приблизились и ждем, пречистый Иисусу, живот наш предаем, 3 марта, 3 себя надменно не кори, себя надменно не кори, что большего не совершил, о том, что мог, не говори, коль не нашлось на дело сил, кто стан свой знает, сердцем прост, не тот же твой, как не тянись, останется природный рост, за тенью славы не гонись, тень за тобой, не ты за ней, порой короче тень, чем ты, порой протянется длинней, чтоб исказить твои черты, будь слуха страж, твоя струна, звал душу лирою Платон, всегда равно напряжена, и верен ли звучание тон, искусство ангельской руки, в целительном наитии сна, так нагнетит твои колки, чтобы не лопнула струна, 16 марта, 4 тебе, заоблачный Пегас, тебе, заоблачный Пегас, ключи питье и злаки корм, пока стоянки длится час, на берегу раздельных форм, что поверяют боги с нам, звучит на языке богов, не уловить земным струнам, мелодии священных снов, и в них поющая любовь, останется земле нема, пока шатер мой, плоть и кровь, а твой, лазурная тюрьма, 17 марта, 5 жизнь, грешница святая, уста мои, смолкая, тебя благословят, ручей, с рекою смешан, твоим грехом я грешен, твоей святыней свят, мысль от земли бежала, но ты меня держала, в покорности земле, порукой круговою, связуя с ней, живою, с людьми, в добре и зле, ты, чьей виной я грешен, надеждой утешен, мой дар и терн и труд, жизнь, грешница святая, пусть розы, расцветая, из язвин крест увьют, 19 марта, 6 детству снящееся смутно, чарования не ложны, и всеместно, всеминутно, превращения возможны, только тем, чьи выпил очи, серый ткач, паук раздумий, мотыльком ожить нет мочи, их удел, недвижность мумий, и когда земле настали, времена метаморфозы, раскололи, разметали, гробы мумий божьей грозы, 21 марта, 7 поздняя зима отместки, на весну старухи злость, снег, старухин сват и гость, брань свекрови и невестки, и в природе, как в избе, не дают уснуть тебе, стуком ставней бьют по нервам, утомленным без того, угрожением, уж не первым, от Кощея самого, истребителя, чей хохот, этих взрывов дальний грохот, 26 марта, 8 зачем, о Проспера волшебный, тебе престол, коль Ариэль, твой дух служебный, прочь отошел, спешит к закату день Шекспира, с тех пор, как хмель, его мечты не строит лира, смолк Ариэль, уже ли гений, волхв могучий, ты ж, Ариэль, лишь посланец его певучий, лишь эльф ужель, иль, в гордую вошед обитель, из шалаша, ты сам владыке повелитель, его душа, 30 марта, апрель, один за ветром, в первый день апреля, за ветром, в первый день апреля, ты слышишь арфу Ариэля, откуда звон, оттоль, отсель, ау, воздушный Ариэль, весны, еще сердитый, нега, в чертогах воздуха звучит, а красного креста телега, груз окровавленный влачит, эльф нежный, страшный, многоликий, дохни на стан их бурей дикой, зови их в шалые огни, и распутай, и прогони, 1 апреля, 2 летхая 11, литейская, лад, 1 из пазух ветра мы, упав на лету, в утробе тучной тьмы, проснулись к свету, лучу в ответ струим, благоухание, доколь не истощим, цветя, дыхание, и поздний блещет день, и бродит светы, и сонно плещет лень, начальной ли ты, 5 апреля, 2 склоняйте слух к теням, потомки, ближе, сходя по ступеням, в потемке ниже, осветит узкий свод, свеча, мигая, что в снах белела, вот, плита нагая, спадает лен долой, и цепь сомкнулась, душа с собой, былой, соприкоснулась, 7 апреля, 3 ты жив, ручей журчит, и камень моет, недвижим, тот молчит, его покоит, без памятства, ты жив, веселый спорщик, бурлит, нетерпелив, проснись, притворщик, но плеск и звон струя, напрасно множит, так, жизнь небытия, понять не может, 13 апреля, 3 эсмины дышат, белой левкой, эсмины дышат, белой левкой, лук белых коней, тешится лазурь, за облачной гульбой апрельских бурь, гудят, звенят воздушных сосен хвой, на ветреный зазов бровей не хмурь, стремительней летучая стихия, прозрачней, чище глуби голубые, и светит уверительней лазурь, 15 апреля, 4 когда б не развязались чресла, колено не изнемогло, отдохновительное кресло, я променял бы на седло, когда бы взбалмошную старость, хранительной не прятал кров, мой вольный бег делил бы ярость, голубоглазую ветров, теперь же мне одно осталось, невидимым, как дух ельтать, скитанием обманув усталость, с вожатой музою, мечтать, 15 апреля, 5 рассеян скудно по вселенной, в пустынях темноты, свет, весть сознания, ум надменный, почто смутился ты, будь ты ни ночь,
не стало б ночи, ни морока жены, от вожделений страстных очи, Эдиповой темны, открылась чистому напеву, владычица теней, за матерным обличием деву, узрел, девясь, Орфей, дабы не рабствовать Амфале, мужскую мощь, Алкид, склонить пред девой в покрывале, Алкмина, мать, велит, чей брак небесный, неизмена, уснул Амфитрион, проснулась девой Алкмина, и девой сын рожден, 18 апреля, 6, если белый цвет и черный, если белый цвет и черный, два врага, как да и нет, с умиленностью притворной, тянут жалобный дуэт, я в тоске недоумелой, отвожу стыдливый взор, ханжеством прикрыв раздор, лгут и черный цвет, и белый, есть в их споре красота, коль один одолевает, уголь за чертой черта, на бумаге оживает, кость слоновую и бен, сторожит, как евнух неги, храмовых в тоскане стен, мраморы, как зебра, пеги, есть в их ласках острота, если страсть их дико сводит, знак, что в дебрях знойных бродит, смертоносная мечта, и младая Дездемона, близ арапа своего, суд поэта самого, учит, нет любви закона, 20 апреля, 7 зверь щетинится с испугу, зверь щетинится с испугу, в холле, неги шерсть глотка, входит злобы ветр в лачугу, и постель забот жестко, страх и скорбь, нужда, разруха, опыт бегства и конца, вывезши участливее сердца, делают и чутким ухо, темен дух, быть может, в нас, только трубы роковые, родники любви, впервые, разомкнут, в последний час, 22 апреля, 8 различные прежде были меры, различные прежде были меры, владыки, воина, жреца, пирата, мастера, гетеры, и земледельца, и купца, теперь один запас понятий, один разменочный язык, равняют всех в гражданстве братьей, обличье заменил ярлык, бьют тем же шаром те же кегли, бунтарь, епископ и король, клейма фабричного избегли, вы, чья не обуяла соль, мир плоско выровнен, а духа, единомысленного нет, летит Ириния, разруха, за колесницей побед, 24 апреля, 9 тебя, кого всю жизнь я славил, тебя, кого всю жизнь я славил, кто стал отечеством моим, со днем рождения не поздравил, я в срочную годину, Рим, но так, друзей Иова фраза, на седины твои лгала, когда лихих гостей проказа, по телу скорбному ползла, что 21 день апреля, мне днем поминок был скорей, чем поэтического хмеля, в округе древних алтарей, 24 апреля, 10 твоих мелодий и созвучий, моей дочери Лидии, твоих мелодий и созвучий, люблю я необычный строй, с какой небесной сестрой, с какой музою певучей, от ранних лет сдружилась ты, святой Цицилии черты, к тебе склоненной из тумана, мерцают мне, когда органа, твои касаются персты, 24 апреля, 11 гляжу с любовью на вас, Татьяне Львовне Сухотиной, Гер, Толстой, гляжу с любовью на вас, дочь льва пустынного, с которым, всю жизнь мою наполнив спором, заспорю и в последний час, завет подвижника высокий, в душе свободной сохраня, не провожаете вы дня, бездумы строгой и глубокой, чист ваш рисунок, свят рассказ, прям неподкупный ум суждений, но мне всего дороже гений, разлитый в жизни ваших глаз, как будто вам отец оставил, луч тех магических зерцал, в каких поэт все то вас славил, что столпник духа отрицал, 27 апреля, 12, как быстрых мыслью янян, Франческо и Елене Пикколо, как быстрых мыслью янян, потливых родичей Фелиса, Гомера гордых сограждан, средь мачт Милета и Эфиса, пленял рассказ финикиян, сирены с горестью избегших, о мореходных чудесах, так о Бразилии лесах, друзей, экватор пересекших, беседа всех бесед милей, что белки о заморских викшах, мечте завистливой моей, древес подруги, чья услада, гадать по шелесту ветвей, о чем задумалась дриада, 30 апреля, май, один в розах май тебе, Мария, в розах май тебе, Мария, поселян сердца простые, посвящают искренне, радуйся за все творения, отвечавшие в смирение, Есси Анцилла Домини, 12, се раба Господня, Плат, в розах май сиял печален, как пустых опочивален, похоронные огни, в доме суженой Тории, до согласия Марии, Есси Анцилла Домини, в розах май, потупив очи, слышал зов подземной ночи, все венки сложив, усни, помирило небо с долом, благодатное глаголом, Есси Анцилла Домини, пресвятая, жар молений, дева, нищий дар хвалений, в час мой смертный помяни, 1 мая, 2 так, вся на полосе подвижной, так, вся на полосе подвижной, отпечатлелась жизнь моя, прямой уликой, необлыжной, мной сыгранного жития, но на себя, на лицедея, взглянуть разок из темноты, вмешаться в действие не смея, полюбопытствовал бы ты, аль жутко, огляди, в начале, мытарств и демонских расправ, нас ожидает в темной зале, загробный кинематограф, 11 мая, 3 оракул муз, который век, оракул муз, который век, осуществляет человек, одно прекрасное и мило, а не прекрасное постыло, но, не прекрасного, себя, живу, стыдясь, а все ж любя, не потому ли Божье слово, внушает нам, люби другого, как любишь самого себя, 12 мая, 4 зачем, отдали, голубе, зачем, отдали, голубе, вы мне сулите чудеса, что там, за краем, нежном ли, дол притворился в небеса, куда бы дух не узывало, желание и набытия, в лазоревое покрывало, облачена любовь моя, земля все ту же в лосиницу, влачит, и моря гол уныл, везде, какую б ты границу, не перешел, не переплыл, а вы, на грани голубе, сулите, дали, впереди, успокоение Элизия, и небо на земной груди, 13 мая, 5 есть в жизни крестные мгновения, есть в жизни крестные мгновения, их избегаю вспоминать, из
малодушного забвения, нет, чтобы вновь не распинать небесным милосердием снятых с креста лохмотьев плоти той, какой был в кругах заклятых, одет бессмертный пламень мой, и, не будя, не воззывая, с очами сомкнутыми тень, я жду, войдет она, живая, под сень мою в прощенный день. 15 мая. 6. Широкие реки текут, чем кустью ближе, тем шире, светила звучат и плывут, послушны божественной лире, верь музам, в нестрои земли, гармония строится мира, и в буре к нам боги сошли, из сфер мусикийских эфира, а темных слепые вожди, заводят в безводные дали, и пряжи судеб впереди, гадатели не разгадали. 16 мая. 7. Кому речь эллинов темна, услышьте в символах библейских, ту весть, что музой внушена, раздумью струн пифагорейских, надейся, видимый нестрой, свидетельство, что некто строит, хоть преисподняя игрой, кромешных сил от взора кроет, лик ангелов, какие всталь, сходили к спящему в Вифиле, по лестнице небес и, тварь, смыкая с небом, восходили, а мы не знаем про Вифиль, мы видим, что царюет Ирод, о чадах сетует Рахиль, и ров у ног пред каждым вырыт. 17 мая. 8. Ты жив ли, друг, зачем во сне, Юрию Верховскому, ты жив ли, друг, зачем во сне, приходишь, частый гость, ко мне, мы молча жмем друг другу руку, ликуя сердцем в тишине, и на безвестие, на разлуку, вздохнув, пеняем, свеж твой лик, но грустен, что же, смят, паник, иль не увял твой робкий гений, золотого века ученик, среди железных поколений, священных ставленник теней, ты снес ли для грядущих дней, под неутешной скифской бурей, родник преемственных огней, светильник муз, мой бедный Юрий. 22 мая, 9. Европа, утро хмурый холод, и хмурь содвинутых бровей, и в серой мгле циклопов молот, и тень готических церквей, Россия, рельсовый широкий, по снегу путь, мешки, узлы, на странничьей тропе далекой, вериги или кандалы, земля, седые океаны, и горных белизна костей, и, как расползшиеся раны, по телу, города людей. 23 мая, 10. Затем ли в полумрак древесный, а муза, где, как мед небесный, сочится полдень сквозь листву, звала ты грезить наяву, чтоб дух мой дикой и дивной, наполнить музыкою, в ней, гул недр земных, ночных корней, перекликается, призывный, с ржанием солнечных коней, узды я вижу в звучной пене, милей в тиши стеречи в лени, под шепот лиственной реки, вот вспыхнут из зеленой тени, рыб златоперых плавники. 29 мая, июнь, один нисходит в душу лики чуждых сил, нисходит в душу лики чуждых сил, и говорят послушными устами, так вещами зашелестит листами, вселенской жизни древо Игдразил, одетое всечувственной листвою, одно и все во всех, в тебе, во мне, оно растет, еще дремля в зерне, корнями в ночи в небеса главою, ты ж отделиться хочешь, быть лицом, блажен, чей лик архангел ограждает, и, молвив, сыном будь, не беглецом, тебя ко древу жизни пригвождает. 4 июня, 2 немцы ушли, несутся чаяния, как птицы, нетерпеливые, вперед, событий обгоняя ход, пока тяжелой колесницы, крутой, внезапный поворот, тебя, щебечущая стая, по зеленям не распугнет, вот какова была простая, развязка мрачной кутерьмы, глядим, оторопело мы, сам астролог, кем предназначен, единый был исход всего, негаданный озадачен, гадание правдой своего. 5 июня, 3 затаяние природа, глуши плещется волна, человеческого рода, тяжба все не решена, не ропщи ты на годину, не гадай по звездам, как решит свою судьбину, расколовшийся Адам, ты, ловитва, мощный рыбарь, волочит по морю сеть, на песке, не твой то выбор, в неводу ли умереть. 15 июня, 4 али впрямь вернулись лето, поэту Джованни Кавикиоли, али впрямь вернулись лето, Алларика, Гензерика, коль подарок от поэта, из Мирандолы прославлен, тихий город славой пика, в день 10 нам доставлен, пешей странницею, мимо, проскользнувшей невредимо, через готский стан, чья сила, силой ангельской гонима, так от льва бежал Атилла, прочь от стен священных Рима. 22 июня, 5 события массивные из тех, что надолго лицо земли меняют, во времени теснятся и доспех, тяжелый свой на города роняют, как, это ли действительность, металлу, падучих лав и подвижных вулканов, как некий бред, нам лик ее предстал, чудовищней всех колдовских обманов, а все ж, чем жизнь вещественней долит, тем легче, взвившись жаворонком, бремя, душе стряхнуть, скользит лениво время, забвенья хмель ей вежда тяжелит. 27 июня, 6 и правоверный Кальдерон, провозгласил, что жизнь есть сон, жизнь, сон, с тех пор, как взял на веру, Адам, что скользкий местогог, сулил и, верясь Люциферу, мир вызвал из себя, как бог, и нежный рай, земле присущий, марой покрылся, в смерть бегущий. 27 июня, 7 вечный город, снова танки, хоть и дружеские ныне, у дверей твоей святыни, и на стогнах древних янки, пьянствуют и полнят рынки, клект гортанный мусульмана, и шотландские волынки, под столпом дудят трояна, волей неба сокровенной, так, на клич мирской тревоги, все ведут в тебя дороги, средоточие вселенной. 28 июня, 8 звезды, тайные магниты, светы ужасом повиты, и молчанием святыни, вы почто сердца и взоры, привлекаете в просторы, нам убийственной пустыни, за копейной защиты, к вам смертельно приближение, что же ваш
наше притяжение, возвещает, знаменует, не по смерти жизнь тоскует, но не смерть сей пир венчала, праздник вечного начала, небеса многочиты, дальних, чуждых, вас мы славим, и по вам кормила правим, вам же не мы сны земные, вы свои ведете кола, у незримого престола, день оправите ночные, лавры божьи киновиты, будет звездное служение, в нас ответное движение, миг, и в нашей келье тесной, свод вращается небесный, запредельная пустыня, веют ужасом святыни, ночь браздит светил орбиты, 30 июня, июль, один чу, жаркий рык, созвездие льва, чу, жаркий рык, созвездие льва, уже владычествует в небе, как злато плавится слова, служа по этой потребе, и предопределенный стих, достиг, еще не прянув, цели, так лев следит скачки газели, драконов душит так двоих, алкит младенец в колыбели, 2 июля, 2 язябок, хил, переживуль, язябок, хил, переживуль, возврат недальней зимней злости, согрей на долгий срок, июль, мои хладеющие кости, сбери мне топливо запас, под клетью продувной лачуги, чтоб музам отдал я досуги, когда небесный волопас, закрутит северные вьюги, 3 июля, 3 укромной кельи домосед, укромной кельи домосед, за книжным поставцом отшельник, будь песен общник и бесед, сверчок, невидимый присельник, соперник мой, твой гимн звеня, как степь, мое надменье молит, сверчок распелся, Бога хвалит, не в суе молвится, родня, домашним духом, стрекот мирный, с моей сливая линию лирной, живи в почете близ меня, 4 июля, 4 слепительный срезает серп, слепительный срезает серп, полуденную жатву года, в разгаре лета, но природа, уже предчувствует ущерб, остановись, небесный серп, или, как Аттис распаленный, серпом пожавший колос свой, жар сил, добела накаленный, охлады хочет ключевой, 14 июля, 5 разрушил в бегстве год злорадный, разрушил в бегстве год злорадный, нам акведуки выпил свет, что, как маяк, в ночи прохладный, звал муз под кров мой на совет, я с небом слепну, света жадный, живым я замкнут в темный гроб, как в чрево китова иона, или как за дар хмельной марона, отдавший глаз во лбу циклоп, лежи, сплетая в арабеске, волокна тьмы от звучья слов, пока не выйдет в новом блеске, июльский лев на жаркий лов, 15 июля, 6 титан, распятый в колесе, титан, распятый в колесе, зажженным яростью кружения, дух человека, дух движения, пройти ты должен через все, преображение, искажение, и снятым быть, обублен, наг, с креста времен, прочь взят из ножен, твой светлый меч и в саркофаг, твой пепел дымящийся положен, 21 июля, 7 глубь вода меня во сне манила, глубь вода меня во сне манила, спорить с ней не стало в теле сил, комуту я с берега скользил, морок сна дневная явь сменила, сном своим, дух бодр и невластно, темная над зрящим глубина, но и явь завеса, пьют зеницы, пальму так поет из недр волна, в белый полдень звездный свет царицы, 24 июля, 8 жил царь в далекой Фуле, и на главе ее венец из 12 звезд, открыв, Иоанна, 12, 1, жил царь в далекой Фуле, он милый верен был, как ярок звезд в июле, неугасимый пыл, незыблемые светы, 12 царей, горящие обеты, у замкнутых дверей, жил царь в далекой Фуле, был верен до конца, как пламена в июле, игра ее венца, осиротели светы, 12 царей, но ярче их обеты, ушедший в имперей, в мечте святой лелея, о дальней Фуле весть, я к небу водолея, забуду взор возвесть, когда взыграют светы, 12 царей, и повторят обеты, владычицы своей, 27 июля, 9.4.4, памяти Владимира Соловьева, 4.10.4, в войне, гражданских смутах, мире, промчалось года с дня того, как над него и мы с ним простились, и вскоре в Киеве постились, два богомольца за него, в церковном послушании русском, утверждены, у друга, в узком, меж тем встречал он смертный час, вмещен был узкою могилой, кто мыслью ширококрылой, вмещал Софию, он угас, но все рука его святая, и смертью не отнятая, вела, благословляя нас, 15-28 июля, 10 каникула, голубизной, каникула, голубизной, гора блаженного Джиннара, не ворожит, сухого жара, замглилась тусклой пеленой, сквозит из рощ Челимонтана, за каракаллавой стеной, ковчег белеет Латерана, с иглой тут меса выписной, вблизи, Бальбины остров древний, и кипарисы, как цари, подсолнечники, пустари, глядит окраина деревней, кольцом соседского жилья, пусть на закат простор застроен, все ши из-за крови ли белья, я видеть купол удостоен, 29 июля, 11 каникула, иль пося бесь, каникула, иль пося бесь, стадами скучились народы, ни до приволья, ни до моды, а в старе изнеженную спесь, она гнала в Эдем природы, лишь ящерицы люба здесь, в камнях растреснутых и зноя, да мне, о ласковом прибое, волны к отлогому песку, я не мечтаю в уголку, моей террасы отененной, наград взирая воспаленной, 29 июля, август, один в ночь звездопад днем солнце парит, в ночь звездопад днем солнце парит, предсмертным пылом пышет лев, спрячь голову, стрелой ударит, любовь небесная иль гнев, был небу мил, кто дали мерил, кометным бегом и сгорел, кто золотому блеску верил, поэт и пал от жарких стрел, в бестенный полдень столько милых, теней глядится через смерть, и сколько глаз в твоих светилах, сверкнет полуночная твердь, и скольких душ в огнях падучих, мгновенный промелькнет привет, угаснет пламень искр летучих, начальный не иссякнет свет, а времена в извечном чуде, текут, за
гриву девы льва, с небес влачит на лунном блюде, хладеет мертвая глава, 2 августа, 2 и 2 медовый справлен спас, едва медовый справлен спас, светает спас Преображенский, спас третий, с вечери Успенской, Иванов день, всему свой час, крест, свет нагорный, лика чудо, с главой усекновенной блюдо, страстных святынь иконостас, мед с краю, горечь в сердце кубка, путь к обновлению естества, доколе будет с отстом губка, усекновенная глава, в юдоле слез трех райских кущей, как Петр восторженный, ищу, покинутый, к мимо идущий, тянуси, сирота, ропщу, что, лишь в нетварном убеленье, земля завидит свой фавор, над полом гробом уж успенье, величит ангельский собор, Преображению праздник смежный, ты, риза белая души, ты, в зной вихрь Мария снежный, пожар чистилища туши, и, след стопы лилея нежный, остылый пепл запороши, 5 августа, 3 с тех пор, как путнику креста, с тех пор, как путнику креста, пел де профундис 13, из глубин, плат, и печали, и гимном чужды одичали, в безлирной засухе уста, благословенный, вожделенный, я вновь увидел вечный град, и римским водометом Влад, взыграл родник запечатленный, ненадолго, был духу мил, отказ суровый полинодий, прочь от языческих угодий, он замысл творческий стремил, но в час, когда закат оденет, полнеба в злато, хоровод, взовьется ласточек, вот-вот, одна, другая вдруг заденет, тебя крылом, в простор спеша, так ныне каждый миг летучий, волной лирических отзвучий, спешит напутствовать душа, 8 августа, 4 все никнут, ропщут на широкко, все никнут, ропщут на широкко, он давит грудь и воздух мглит, а мой пристрастный суд велит, его хвалить, хвалить барокко, тростеверенцы в соли спеть, их раскатистые, твердо, меняющие соль да в сардо, цвет тибра, рима облик весь, чуть не малярию, с которой, бредя вне стен извеси ввесь, я встарь спознался и доднесь, не развяжусь, полвека хворый, 9 августа, 5 коль правда, что душа, пред тем, луден с цором еа мне темпре, луден син, орбитер рарум ед делиция имя и ес сецум, филиис хаминум, проверб, 8, 30, 31, 14, веселясь пред лицом его во все время, веселясь на земном кругу его, и радость моя была с сынами человеческими, притчи, 8, 30, 31, плат, коль правда, что душа, пред тем, как в мир сойти, на мир иной взирала, поэтом тот родится, с кем, София вечно играла, веселой тешится игрой, ей с человеками услада, но мудрецам, в закон и строй, вперевшим все внимание взгляда, не до веселья порой, у ней с поэтом больше лада, 12 августа, 6 у темной знамения иконы, в ночь елей, у темной знамения иконы, в ночь елей, лампадной теплица, я ж отрок перед ней, один молясь, не знал, что кров мой был каютой, судно, носимого во мраке бури лютой, что голосами тьмы небес меня пугал, а в доски бьющийся осатанелый шквал, что малый, кроткий свет по серебру скользящий, елея данью был, валы миротворящий, 14 августа, 7 идти куда глядят глаза, идти куда глядят глаза, прямо летит стрелой дорога, простор, предощущение Бога, и вечной дали бирюза, и схожены тропы сухие, и сказку опровергла быль, дорога, бег ползучей змея, с высот незринутого в пыль, даль, под фатой лазурной лия, когда любовь звала Рахиль, и ныне теснотой укромной, заточник вольный, дрожу, в себе простор, как мир огромный, взор обводя, не огляжу, и светит памяти бездомной, голубизна залитой темной, и я себе принадлежу, 16 августа, 8 рубиться ныне бы, Денис, рубиться ныне бы, Денис, и пить тебе, все страны, куда лицом не повернись, освобождают партизаны, что ж не как прежде весела, беспечных удальцов ватага, забота черная легла, на обреченные чела, иссякла пьяных гроздей влага, хмель веледушный бы влила, твоя в них песнь, твоя отвага, угрюмой злобы враг Денис, ты, в партизанах Дионис, 19 августа, 9 не медлит солнце в небесах, не медлит солнце в небесах, и дно колодцев света мелко, дрожит на зыблемых весах, не хочет накрениться стрелка, мгновенный возвещая суд, и кто отчаялся, кто чает, из голода крещеный люд, в долготерпении дичает, 19 августа, 10 тогда надо 15, все, ничто, и ты, хочешь всем владеть, не владей ничем, насладиться всем, все умей презрить, чтобы все познать, научись не знать, быть ли хочешь всем, стань ничем, ночью камень твой кормил, Иоанн Креста, дальний свет мне в Боге мил, радость, красота, все, ничто, ты славил, свят, Бога, ключ в ночи, что ж хвалы твои струят, темные лучи, не ничто глядит с небес, из-под звездных век, на земле моей воскрес, Богочеловек, смертный возглас Илой, с высоты креста, все, что в ночь могли твои, простонать уста, не хочу богатств, услад, видения всего, быть хочу одним из чад, Бога моего, воля детская моя, сыном быть, не всем, стать, как Бог звала змея, вползшая в Эдем, не за тем, что хлынет свет, землю обновить, хочет сердце каждый цвет, здесь благословить, не за тем, что может Бог, тварь обожествить, гость во мне тоску зажег, крест его обвить, 24 августа, 11 я был чадом многих слез, нельзя тому быть, чтобы стольких слез твоих чада погибло, Исв. Августин, исповедь, 8, 12, и вот в саду слышу из соседнего дома голос, как будто отроческий, отроковица ли, не знаю, часто повторяющий нараспев слова, возьми и читай, возьми и читай, там же, 8, 12, и я был чадом многих слез, и я под матерним
покровом, и взором демонским возрос, не выдан ею вражьим ковом. А после ткач узорных слов, я стал и плоти раб греховный, и в ересь темную волхвов, был вержен гордостью духовной, и я ответствовал, иду, от сна воспрянув на ночлеге, и, мнится, слышал я в саду, свирельный голос, толли, лиги, 16, возьми, читай, лад, 31 августа, сентябрь, 1 ликуя, топчет спелый грозд, ликуя, топчет спелый грозд, багряный вресень, виноградарь, мой запевала кормчих звезд, и старины про то, как владарь, землей владал, в полудне, босс, с кривым ножом, в ночи с весами, стоит сентябрь, сбиратель гроз, под золотыми небесами, стоит над ними, в небе слав, за клан, земли славянской владарь, мой ангел, юный Вячеслав, причастный чаше виноградарь, страстным поверх венца венцом, повит одеян в багряницу, еще ли, вресень, багрецом, мне полнишь до краев кошницу, и жив мой вертоград, судьба, что сохранит из этих звуков, дань лос осталых в погреба, сбирай для памятливых внуков, 8 сентября, 2 как паутина истонченных, как паутина истонченных, редчайших облак день темнит, так тень над бровью обреченных, сгоняет краску с их ланит, предчувствие ли им грудь теснит, другой стоит за их плечами, с устами сжатыми, с очами, вперенными в один магнит, он не принудит, не прикажет, своя в них воля, свой закон, на перепутье не укажет, где роковой начнется склон, но нить сочувственная вяжет, явь двойника и жертвы сон, 18 сентября, 3 лютый век, убийством Каин, лютый век, убийством Каин, осквернил и катакомбы, плуг ведя, дрожит хозяин, не задеть бы рылом бомбы, век железный, колесницы, взборонили сад и нивы, поклевали злые птицы, города, лежат оливы, оскудели дар елея, и вино людей отрада, было время, веселее, сбор справляли винограда, 20 сентября, 4 слышу в церкви, кто не любит Бога, слышу в церкви, кто не любит Бога, лучше б вовсе не жил он, отчего в душе твоей тревога, чем пугливый, ты смущен, как любить без твердой в сердце веры, и не ведая кого, ах, любовь своей не знает меры, ни названия своего, видит лик любимый и не верит, оробев своим глазам, кто любви ночную глубь измерит, веры кто познал сезам, 22 сентября, 5 ты на пути к вратам Дамаска, ты на пути к вратам Дамаска, не от чужих ослеп лучей, в тебе свершилась развязка, борьбы твоей, судьбы твоей, в твоем он сердце водворился, душа несла его, нежна, ты, Савл, свирепый бык, ярился, противу Павлова рожна, и ныне роженицей стонешь, в дорожной корчишься пыли, откуда голос, что ты гонишь, а Савл, меня с моей земли, 23 сентября, 6 став пред врагом, лицом к лицу, став пред врагом, лицом к лицу, ты говоришь, долой личину, сразись, как следует бойцу, или низвергнися в пучину, так вызывал ты сатану, свет Михаил, на поединок, и днесь архистратик и линок, ты к духу держишь речь одну, отважен будь, отринь двуличие, самостоянию научись, в Христовой облекись обличие, или со зверем ополчись, 25 сентября, 7 языков правду, христиане, языков правду, христиане, мы чтим, со всей землей она, в новозаветном Иордане, очищена и крещена, о слове Гераклиту голос, поведал, темному, темно, и шепчет элевсинский колос, не встанет, не истлев зерно, так говорило откровение, Эллады набожным сынам, и вера нам благоговение, внушает к их рассветным снам, 27 сентября, октябрь, один скорбь и жалит с небосклона, скорбь и жалит с небосклона, и была мне суждена, боль от язвин скорпиона, имя жизнь освящена, помню снег о край дороги, пред усадьбою костры, на рассвете с гробом дроги, с той мучительной поры, сколько темных лет промчалось, но стоит передо мной, что случилось, что венчалось, света славы неземной, 22 октября, два жди, пожди зари неспешной, жди, пожди зари неспешной, залегла в угорье тень, не узнать во тьме кромешной, где тропа, где срыв и стрём, пощупай осторожней, как слепой с поводырём, где в долину спуск надежней, одноглазым фонарем, ты вождя кривого слушай, и под слепой поводырь, приведет в шалаш пастуший, или в пустынный монастырь, 22 октября, три танник ночи, тютчев нежный, танник ночи, тютчев нежный, дух сладострастный и мятежный, чей так волшебен тусклый свет, и задыхающийся фет, пред вечностью безнадежной, в глушинах ландыш белоснежный, над оползнем расцветший цвет, и духовидец по безбрежной, любви тоскующий поэт, Владимир Соловьев, их трое, в земном прозревших неземное, и нам предуказавших путь, как их созвездие родное, мне во святых не помянуть, 24 октября, 4 как в дни октябрьские прекрасен, как в дни октябрьские прекрасен, был римский золотой закат, как воздух был весенний ясен, как оживал усталый сад, но с человеком изменился, и лик полуденной земли, и мнится, воздух потемнился, и небеса изнемогли, 27 октября, 5 рассказать, так не поверишь, рассказать, так не поверишь, коль война не пережил, коль обычной меры меришь, моготу душевных сил, все, чего мы натерпелись, как под тонкий перезвон, что не день канона пелись, безымённых похорон, а волчицей взвыв сирена, гонит в сумрак погребов, голосит, приспела смена, уготованных гробов, как бездомные бродили, где-то крылись в ночи, как заложников ловили, уводили палачи, как, но нам ли клязть былое, с наших согнано полей, на соседей лихо злое, лишь и ринулось из
Евангелии, 27 октября, 6 шепчет, светом повеяло, шепчет, светом повеяло, Христос родился, отпустил, что содеяло, и в нем ты, вся, содрогание последнее, и застыли уста, есть ли слово победнее, это вести Христа, 17-30 октября, ноябрь, один усопших день, всех душ поминки, усопших день, всех душ поминки, из разоренных пепелищ, несет родня цветов корзинки, в пустырь поруганных кладбищ, но успокоенным не нужны, ни мавзолеи, ни цветы, их ни повинность, ни моты, но мысль томит, что мы не должны, а мертвых память нам нужна, а им, живых под солнцем радость, им в Божьей памяти дана, не отцветающая младость. 2 ноября, 2 станет шар земной теснее, станет шар земной теснее, мы содвинемся плотнее, распредим кудель в клубок, мы, волчок над бездной темной, пред вселенной огромной, звездной пыли мы комок, вопросит судья от века, смутно жданный, человека, видишь, как ты мал и сир, в гордом помысле не кайся, от себя не отрекайся, смело молви, я, твой мир, и, чудесною спиралью, расклубись, ты даль за далью, обовьешь твоим кольцом, и предстанешь взором отчим, уж не известью предзотчим, а его другим лицом. 5 ноября, 3 кипарисы, диптих, 1, как на тусклом стройны, строги, кипарисов темных иглы, мнится, клинописью боги, начертали эти сиглы, на челе страны счастливой, и встают над мглой туманной, над оливой домнотканной, знаки тайны молчаливой, тех письмен земные очи, не прочтут, порхая зыбко, их бессмертные афродиты, затуманила улыбка, в полдень сумраком повиты, в тени грустной Персефоны, кипарисы видят ночи, неподвижные законы, 2, благовонные колонны, кипарисы похоронны, в белый полдень полусонны, помнит рощ подземных тень, и не рады новоселью, ко вселенскому веселью, плеском волн лесной свирелью, не манит их долгий день, предвечерний час настанет, мир от буйных игр устанет, в кущах смуглых вдруг проглянет, и зардеет скрытый жар, будто ночь завожделеет, солнце, что дрему лелеет, и до звезд в их теле тлеет, темным пламенем пожар, 4-7 ноября, 4 лесов мутнеющий свинец, лесов мутнеющий свинец, застлали под вечер метели, бежит на запад гурт овец, роняя серые кудели, в лохмотьях огненный пастух, а край земли костер разводит, ушел за край, костер потух, в потемках вьюга колобродит, о, снежных вьюг в ночи завой, о, север негостеприимный, не сговор ли тоски взаимной, мне в снах являет образ твой, 9 ноября, 5, 3 брата есть, благоговение, 3 брата есть, благоговение, чей взор потуплен, лик покрыт, и личности хранитель, стыд, и холод чистоты, презрение, трех тщерей мудрость, мать, зовет, соткать им брачную одежду, в ответ любовь, уж вера ткет, избрав помощницей надежду, а ты, одетых в белый лен, почто не всталь, на князя мира, я поведу, сверкай, секира, стань багряницею, вессон, 11 ноября, 6 ве Аппия 17, Аппиева дорога, лад, не прадеда ли внукам убирают, стол пиршественной скатертью убраны, у Аппиевой памятной дороги, бегущей на восклон, где замирают, мелодией лазурный город роги, и тает кряж в равнинности туманной, муж римлянин, безглавый, безымянный, завернут в складке сановитой тоги, всех нас, равно пришельцев и потомков, не общие ли у всей вселенной боги, звал вечерять на мраморах обломков, его гробница меж гробов забвенных, и лил нам в кубке гроздей сок червонный, в дыхании пиней смольных, круглосинных, и кипарисов, дважды благовонный, как на трапезе мистов иль блаженных, 21 ноября, 7 бегут навстречу дни, бегут навстречу дни, как перелески, мимо, бегут поля, плетни, селения, одни, мы дремлем недвижимо, путь льется, край земли, медлительней вдали, вращается, и реет, как плавный коршун, день, и, медля, вечереет, как в этот час олеет, мелькнувший тот плетень, то вспаханное поле, где нас не будет боли, где бродит наша тень, покинута, на воле, 27 ноября, 8, некто смерти так боялся, слушал, некто смерти так боялся, слушал, днем и ночью, не, стучится гостья, что, годов промаявшись без мала, 80 и не в силах боли, длить растущий ужас ожидания, над могилой с жизнью покончить, рассудил и руки наложил бы, на себя, когда бы наваждение, отогнать не подоспела гостья, и сказал ей старец, как боялся, я тебя, а ты пришла как ветер, в добрый час, тоску мою развеять, 28 ноября, 9 аллея сфинксов созидал, аллея сфинксов созидал, знаменовательный Египет, исхожен символов дедал, волшебных зелий кубок выпит, вели аллею гробниц, дороги Аппиевой плиты, в оград, откуда шли квириты, вслед похоронных колесниц, где русских старых лип аллея, лет романтических затей, их вырубил, на мщение скор, наш разгулявшийся топор, как лип земли без вас печален, а просеки чрез царство сна, и вот аллеями развалин, идут в безвестность племена, декабрь, один жизни дыхание сада, жизни дыхание сада, зеленая листва, ветрам очей услада, плащ уронив от хлада, укрылась ты, жива, в ноги дерева, напляшутся метели, да устали, молва, пройдет в корнях у ели, снега, слышь, разомлели, проталины, капели, повыгляни, трава, навеяли метели, сувой у ворот, когда забродит хмели, придет и твой черед, уж ангелы пропели, в звездах солнцеворот, 1 декабря, 2 на выставке картин старинных мастеров, 1 не боги в гости к ним, фиакам, не боги в гости к ним, фиакам, для кубков, игры нек сошли, изнежен гений стал и лаком, к роскошным пиршествам земли,
дух отучнел, и густ, и плотен, сочится спектра каждый цвет, застыл в хранилищах полотен, как жемчуг в раковинах цвет, чей луч, отдавшемуся чарам ласкательного забытья, мне больно ранил грудь ударом. Центурионова копия, то мемлинг был, когда в утехах чудотворящий кисти юг вославил плоть на фландерский луг. Спускались ангелы в доспехах, стальных перчаток и кольчуг. Здесь чувствую, как углем тлело, в себе вмещая божество, страдальческое естество, и жен, с креста приявших тело, и на покинутом холме, три крестных древа в полутьме. 22 декабря. Два шел молодой пастух с жезлом, шел молодой пастух с жезлом, сидит за темных вод руслом, купальщица и кормит грудью, закрыла день гроза крылом, и вьется молния и злом, над облачной зеленой мутью, древа дрожат, сквозь медный мрак, бледнеет зданий дальний зрак, безглавые двустолпья храма, читаю твой, Джорджин, знак, твоя гроза, семелин брак, небес и недры Петалама. 26 декабря. Три, и снова ты пред взором видящим, и снова ты пред взором видящим, а Вифлеемская звезда, встаешь над станом ненавидящим, и мир пророчишь, как тогда, а мы рукой окровавленной, земле куем железный мир, стоит окуренный, восславленный, на месте скинии кумир, но твой маяк с высот не сдвинется, не досягнет их океан, когда на приступ неба вскинется, из бездн морских левиафан, равниной мертвых вод уляжется, изнеможенный легион, и человечеству покажется, что все былое, смутный сон, и бесноватый успокоится, от судорог небытия, когда навек очам откроется, одна действительность твоя. 28 декабря. 4. Любви доколе, блуждать, доколь, в твоей неволе, а слез юдоль, а лес разлуки, в твоей глуши, расслышу звуки, родной души. 29 декабря. 5. Вы, чьи резец, палитра, лира, вы, чьи резец, палитра, лира, согласных мус одна семья, вы нас уводите из мира, в соседство и на бытия, и чем зеркальнее отражает, кристалл искусства лик земной, тем явственней нас поражает, в нем жизнь иная, свет иной, и про себя даемся диву, что не приметили досель, как ветерок ласкает Неву, и зелена под снегом ель. 29 декабря. 6. Порывистый, простосердечный, Ев от Иоанна. 21.7.12. Порывистый, простосердечный, ты мил мне, Петр, мечта Ильявь, он, шепчет Иоанн, и вплавь, ты к брегу ринулся, беспечный, там Иисус уж разложил костер и ждет огонь улова, о том, что было с ним, ни слова, он жив, как прежде с ними жил. 29 ноября. 7. Прощай, лирический мой год, прощай, лирический мой год, ор поднебесный хоровод, ты струнки лейною игрою сопровождал и приводил, послушен поступи светил, мысль к ясности и чувство к строю, со мной молился и грустил, порой причудами забавил, роптал порой, но чаще славил, что в грудь мою вселяла дрожь, восторга сладкого. Каофиня, вернись, мне шепчет муза, ныне, она зовет, и в дар богине, сов на Акрополе немнож, довольно ей стихов слагали, и на нее софисты лгали, претит ей Краснобаев ложь, о чем задумалась дева, главой склонившись на копье, пойдем гадать, ее запева, ждет баснословие твое. 31 декабря, спасибо, что скачали книгу в бесплатной электронной библиотеке Railly.ru, http://railly.ru, оставить отзыв о книге, http://railly.ru, Цаммент Иванов Вячеслав Свет Вечерний HTML, все книги автора, http://railly.ru, Аутхар Иванов Вячеслав HTML, Нотис, примечание, 1, Ноктюрн и Т, 2, эти 10 песен составил я в милых, мне лесах, серебряными прозвали их, ты одобрил мой почин, любимый Гораций, красноречивый певец полей и лугов, Плат, 3, Мадонна Снежная и Т, 4, год 1914, Плат, 5, стоит железная башня на ветру, Вергилий, Энеида, 6, 554, Плат, 6, качается, но не тонет, Плат, 7, приветствую тебя, Арим, Плат, 8, священная улица, Плат, 9, радуйся, Плат, 10, танцуй нагим, Плат, 11, Литейская, Плат, 12, все раба Господня, Плат, 13, из глубин, Плат, 14, веселясь пред лицом его во все время, веселясь на земном кругу его, и радость моя была с сынами человеческими, Притчи, 8, 30, 31, Плат, 15, все, ничто, и ты, 16, возьми, читай, Плат, 17, Аппиева дорога, Плат.